기도하겠습니다. Давайте помолимся. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사드립니다. Святой Бог, Отец, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 십자가의 피로 저희 죄를 용서하시고 천국의 소망을 주셔서 Также 감사합니다. благодарим за то, что Ты простил все наши грехи, пролив свою кровь на кресте и даешь нам жить, уповая на Царство Небесное. 소망에 합당한 삶을 살아가도록 교회 가운데 모아주심을 또한 감사합니다. Также благодарим, что Ты собрал нас всех, которые достойны вот этого упования, надежды на Царство Небесное. За это благодарим Тебя. 이 땅에 사는 동안 오직 주님의 말씀을 좇아서 남은 때를 살아가도록 은혜 베풀어 И пока 주시옵소서. живем на этой земле, дай Твою благодать, чтобы остаток своей жизни мы жили только по Слову Твоему. 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않고 일상생활 가운데서 깨어서 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Дай нам никогда не забывать о втором пришествии, о Твоем обещании прийти вновь во второй раз, и чтобы жили мы в ежедневной жизни, всегда бодрствуя. 주일에 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что в этот воскресный день собрал нас всех вместе в одном месте здесь. 오늘 또 말씀과 교제를 통해서 하나님의 뜻을 올바로 알도록 도와주시옵소서. Также сегодня через Слово, через общение дай нам правильно понять волю Твою Божию. 우리의 모든 삶을 주님의 영광을 위해서 사용하도록 은혜 베풀어 Дай благодать, 주시옵소서. Господь, чтобы всю свою жизнь могли использовать для славы Твоей. 오늘 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 더욱더 주님을 향해 서도록 인도하여 주시옵소서. И где бы ни были сегодня отсутствующие братья и сестры, Господь, направляй их так, чтобы они всегда стремились к Тебе. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Также пребывай, Господь, с церквями, расположенными в разных местах, также и их наполняй Словом Твоим Божиим. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 우리를 구속하시고 부활하신 И просим, чтобы в 주 этот 예수님 час 이름으로 Ты 기도드립니다. руководил Духом Святым Божиим и во имя Иисуса Христа, искупившего нас и воскресшего, возносим эту молитву. Аминь. 네, 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Писание. 요한복음 12장입니다. Евангелие от Иоанна, глава 12. Страница 118. 요한복음 12장 12 глава от Иоанна. И стихи с 31 по 33. 예. 31절부터 33절까지입니다. Читаем с 31 по 33 стихи. «Ныне суд миру сему, ныне князь мира сего изгнан будет вон. И когда я вознесен буду от земли, всех привлеку к себе. Сие говорил он, давая разуметь, какой смертью он умрет». 요한복음을 큰 틀에서 보면은 두 부분으로 나눌 수가 있습니다. Если в больших рамках посмотреть на вот эту книгу Евангелия от Иоанна, можно разделить на две большие части. 그 11장까지는 예수님의 삶에 대해서 얘기를 하고 있습니다. До 11 главы говорится о жизни Иисуса Христа, 근데 우리가 읽었던 12장부터는 а уже с 12 главы, которую прочитали, 마지막까지 예수님의 죽음에 대해서 얘기를 하고 있습니다. до конца говорится о смерти нашего Господа. 즉 하나님은 우리에게 예수 그리스도의 삶과 죽음을 보여주시고 싶은 거죠. То есть у Бога было желание показать нам, да, жизнь и смерть Иисуса Христа. 특별히 죽음의 강조점이 있습니다. И 성경은 особенно Библия делает акцент на смерти Иисуса Христа. 27절에 이제 예수님이 하나님께 기도합니다. В 27 стихе Иисус возносит молитву Богу. 27절 한번 Давайте 읽어보죠. прочитаем 27 стих. «Душа моя теперь возмутилась, и что мне сказать? Отче, избавь меня от часа сего, но на сей час я и пришел». 자, 이 때를 위해서 예수님이 이 땅에 오신 겁니다. То есть для этого времени Иисус пришел на эту землю, 그 때가 닥친 거예요. и вот это время наступило. 이 때가 어떤 때입니까? А что это за время? 예수 그리스도의 십자가의 죽음을 얘기하고 있는 겁니다. Здесь имеется в виду смерть Иисуса Христа на кресте. 예수 그리스도께서 십자가에서 피 흘리시고
구속을 위해 죽으셨을 때에 Когда Иисус прольет всю свою кровь и умрет ради искупления нашего, 무엇보다도 하나님 아버지의 이름을 영광되게 하는 거예요. и более всего тем самым Он прославляет имя Отца Своего. 예수님은 왜 이 땅에 오셨는지 분명하게 알고 계셨습니다. Иисус точно знал, для чего Он пришел на эту землю. 그래서 이 때를 위해서 내가 왔습니다. И поэтому Он говорит, но на сей час я и пришел. 아버지여 28절에 아버지의 이름을 영광스럽게 하옵소서. И в 28 стихе говорит, «Отче, прославь имя Твое». 자, 예수님이 기도하신 내용이 성경의 복음서에 6번 정도 기록이 되어 있어요. О содержании молитвы вот Иисуса Христа в книгах 4 Евангелиях 6 раз повторяется. 그런데 하나님께서 직접 응답하신 내용은 요 장밖에 없습니다. Но именно в этой главе мы находим то место, когда Бог непосредственно сам отвечает на эту молитву. 예수님의 기도 끝에 하늘에서 소리가 났죠. И когда Иисус помолился, голос был с неба, пришел голос 28절에 в 28 стихе. 내가 이미 영광스럽게 하였고 «И прославил, 그리고 또 다시 영광스럽게 하리라. и еще прославлю», говорит. 이미 영광스럽게 했다는 말이 무슨 말이에요? А что означает, что уже прославил? 하나님이 육신을 입고 이 땅에 오셔서 공생애를 사신 거예요. То есть Иисус пришел на эту землю во плоти и жил общественной жизнью. 이 땅에서 예수님의 모든 삶은 하나님의 영광을 위한 것이었습니다. И вся жизнь Иисуса Христа на этой земле, она была направлена, чтобы прославить Бога. 그래서 이미 영광스럽게 했다고 얘기를 하는 И 겁니다. поэтому и сказано, что уже прославил. 그리고 또 다시 영광스럽게 하리라 그랬죠. Еще сказано, что прославлю еще. 또 다시 영광스럽게 하는 것은 바로 십자가의 죽음을 얘기하는 겁니다. А еще прославлю здесь подразумевается как раз смерть на кресте. 그럼 이 십자가의 죽음으로 말미암아서 이루어진 일이 뭘까요? Хорошо, а что же достигнуто благодаря смерти Иисуса Христа на кресте? 31절에 보면은 И вот в 31 이제 стихе 세상의 심판이 이르렀다 그랬습니다. сказано, что ныне суд миру сему. 죄에 대한 심판입니다. Это суд над грехом. 그리고 이 세상 임금이 쫓겨나리라. И князь этого мира будет изгнан вон. 십자가의 죽으심으로써 사탄을 물리치고 승리하셨다는 얘기입니다. Это означает, что смертью Иисуса Христа Иисус изгнал сатану, одержал победу над ним. 예수님의 십자가의 죽음은 사탄을 물리친 승리의 뭐라 그럴까요? 나팔이었습니다. Поэтому смерть Иисуса Христа была, на самом деле была трубой победы, да, провозгласившей победу 그리고 над сатаной. 오늘 우리가 조금 살펴보고 싶은 건 32절인데 Вот мы хотели бы сегодня остановиться подробнее на 32 стихе. 내가 땅에서 들리면 그랬잖아요. «И когда я буду вознесен от земли», сказано. 십자가에 높이 달리실 것을 얘기한 겁니다. Здесь говорится о том, что он будет высоко вознесен на кресте. 자, 그러면 어떤 일이 벌어지는 거예요? И тогда что произойдет? 모든 사람을 내게로 Всех 이끌겠노라. привлеку к себе, он говорит. 여러분, 자석은 쇠붙이를 끌어당기는 힘이 있잖아요. Вот смотрите, да, у магнита есть сила притяжения, да, вот это всякое железо, железного всего. 어떤 사람에게는 사람을 이끄는 힘이 있습니다. Также у некоторых людей есть сила притяжения других людей. 그런데 역사 속에서 누가 사람을 끌어당기는 힘이 가장 컸을까요? Но как вы думаете, вот истории, да, у кого из личностей была самая большая сила для того, чтобы привлекать или притягивать людей к себе? 여기 우리가 읽었던 본문에 있는 것처럼 바로 예수 그리스도의 십자가입니다. И как мы сегодня прочитали в нашем основном тексте, здесь речь идет как раз о кресте Иисуса Христа. 많은 사람이 십자가로 이끌렸습니다. И многие люди были привлечены как раз этим крестом. 예수님의 십자가는 사람을 끌어당기는 강력한 힘이 있습니다. То есть крест Иисуса Христа имеет огромную силу для притяжения или привлечения людей. 내가 땅에서 들리면 모든 사람을 내게로 이끌겠노라. Когда я буду вознесен из земли, многих людей привлеку к себе. 이 말씀은 십자가에서 죽으시고 부활한 후에도 계속 강력하게 사람들을 이끌겠다는 말씀이잖아요. Это имеется в виду, что после смерти, даже когда он будет вознесен, да, все равно он будет еще привлекать сильно людей. 주님은 사람을 주님께로 이끄십니다. Действительно, Господь привлекает людей к себе. 그런데 주님이 그렇게 강력하게 이끄는데도 불구하고
이뤄지는 사람들이 생겨요. Но несмотря на то, что Господь так привлекает людей к себе, есть люди, которые теряются. Потерянные люди 그 есть. 이유가 뭘까요? И в чем причина этому? 여러 가지로 말할 수 То 있지만 есть можно привести разные причины тут. 단순하게 Но 말하면 если попроще сказать, 그 사람들이 원치 않았기 때문입니다. потому что эти люди сами не захотели. 인간이 멸망하고 망하는 것은요. Вот почему человек идет на погибель, да, идет крах, 원치 않기 때문이에요. потому что сами не захотели. 원치 않는 사람을 주님께로 이끄는 법은 없습니다. Вот нет такого закона, если человек сам не желает, чтобы его насильно привлечь к Богу. 모든 Господу. 사람을 내게로 이끌겠다고 문을 활짝 열어두셨지만 Была широко раскрыта дверь, да, он хочет действительно привлечь всех людей, 주님께 진정으로 나아가는 사람을 건지시는 거예요. но он спасает только тех людей, которые искренне от всего сердца идут к Господу. 구원은 모든 사람을 위해서 베풀었지만은 Да, спасение совершилось для всех людей, 원치 않는 사람은 결코 구원받지 못합니다. но кто не желает, в итоге никогда не сможет получить спасение. 그래서 원하느냐 원치 않느냐가 중요한 문제가 되겠죠. Поэтому является важным вопросом, вот человек желает или не желает. 그래서 오늘은 Поэтому сегодня 사람은 영혼 몸으로 되어 있는데 вот человек состоит из души и тела, 그래서 물질적인 것이 사람을 이끌기도 하고 영적인 것이 사람을 이끌기도 해요. и поэтому что-то материальное может привлечь человека, но также и духовно притягивать людей. 그리고 우리 인생과 이 세상에는 사람을 이끄는 많은 것들이 있어요. И в этой жизни, в этом мире есть много чего того, что притягивает людей к себе. 사람을 끌어당기는 것들이 있다 그 말이에요. То есть есть такая сила притяжения людей. 그런데 Но 그뿐 아니라 마귀도 사람을 끌어당기고 помимо 있습니다. этого также и дьявол притягивает людей, тянет за собой, да? 하나님도 끌어당기고 있어요. Также Бог притягивает к себе. 근데 하나님이 끌어당기는 것을 방해하는 것들도 존재합니다. 이 세상에는. Но в этом мире существует и то, что противится Богу, да, чтобы Бог привлек к себе. 사람이 만들어둔 세상의 것들, Вот все, что относится к этому миру, создано людьми, 마귀의 속임수들, вот эти всякие уловки, козни дьявола, 혹은 자기 육신. либо даже плоть человека. 자, 그래서 인생을 살면서 Поэтому, живя в этом мире, 누구에게 이끌림을 받을 것인가? вот кто будет тебя притягивать или привлекать? 이건 각 사람에게 매우 중요한 문제입니다. Это является очень важным вопросом для каждого человека. 답은 딱 한 가지예요. Есть только один ответ. 십자가에 이끌려서 Когда, чтобы крест тебя привлек, 십자가의 사랑에서 이끌려 살아야 복된 자가 되고 행복한 자가 되는 거예요. чтобы вот именно любовь на кресте притягалась к себе, и тогда тебе, да, и тогда ты будешь жить счастливой, благословенной жизнью. 그것이 성공한 인생입니다. Вот это и можно сказать, что это успешная жизнь человека. 성경이 말하는 성공과 세상이 말하는 성공은 성격이 전혀 달라요. И совершенно разные по характеру, да, вот это понятие об успехе, что говорит Библия, либо как люди рассуждают об успехе. Так? 하나님이 사람을 이끄시는 방법도 정해져 있어요. Также определен вот этот способ, метод, как человек может привлечь к себе. 하나님의 말씀을 통해서 이끌어 당기십니다. То есть, что привлекает человека? Естественно, человека притягивает, должно привлечь Слово Божие. 구원 받도록 이끄시지요. Это для того, чтобы человек в итоге получил спасение. 그리고 하나님이 이끄신다면 틀림없이 신앙이 진보하는 쪽으로 이끌어 가실 겁니다. Если он притягивает человека, да, естественно, это закончится тем, что вера у человека будет прогрессировать. 모든 그리스도인이 또 생각해야 될 한 가지는 А есть еще один момент, о котором должны думать все христиане. 십자가에 이끌린 사람은 Если человека притягивает крест, 또 다른 주변에 또 다른 사람을 끌어당기는 힘이 있다 그 말이에요. это означает, что у него также будет сила привлекать других людей тем самым. 먼저 к 예수님의 кресту. 십자가가 우리를 끌어당겼지요. Сначала крест Иисуса Христа нас притягивал, 그 은혜를 받은 사람은 и человек, получивший эту благодать, 이제 다른 사람을 끌어당기는 힘이 있다는 거예요. теперь уже имеет силу притягивать и других людей. 내 인생을 이렇게 돌아보면 Если буду оглядываться на свою жизнь, 구원받은 이후에 내게 이끌리는 사람들이 있는가 살펴보면 돼요. нужно посмотреть, да, вот после получения спасения, были ли у меня люди, которых я смог привлечь. 데살로니가전서 5장 23절에 보면은 1 Фессалоникийцам 5 главе 23 стихе, 예수님이 재림하실 때에 вот когда Иисус
будет совершать второе пришествие. 우리의 영과 혼과 몸이 온전히 보존되기를 원하신다. Он желает, чтобы сохранить в полноте дух, душу и тело. 성경은 몸도 중요하다고 То есть Библия 얘기합니다. говорит о том, что тело наше, значит, важно. 물론 영혼이 훨씬 더 중요하지요. Конечно, душа и дух, они намного важнее. 그래서 몸을 가볍게 여기면 안 됩니다. Но в то же время нельзя легкомысленно относиться к телу. 왜? Почему? 우리의 영혼을 표현하는 수단이 몸이기 때문에 그렇습니다. Потому что именно тело, да, является средством выражения нашей души. 영혼만 중요하고 몸은 아무렇게나 간수해도 된다고 착각하면 안 И 됩니다. поэтому нельзя заблуждаться, думать, самое главное думать о душе, а к телу можно относиться небрежно. 몸이 없이 영혼이 어떻게 일하겠습니까? Потому что без тела как может действовать душа наша? 성경은 다 중요하다고 얘기를 하고 있어요. И поэтому Библия говорит, что все эти три аспекта являются очень важными. 사람은 영, 혼, 몸으로 이루어져 있는데 Итак, человек создан из души и тела. 자, 이것이 이? 우리를 땅의 것으로 이끌림을 받게도 합니다. 몸이 있기 때문에. Но поскольку у нас есть тело, и поэтому что-то земное также притягивает нас. 혹은 정신적인 것으로 이끌림을 받을 수도 있어요. Может быть, может привлечь ее что-то связанное с психикой, 그 어떤 사람들은 사상이라든가 철학이라든가 психологией. 이런 것들을 좋아하잖아요. И поэтому многие люди увлекаются философией, там, идеологией. 그런데 영이 있기 때문에 하나님 형상대로 지음을 받은 영이 있기 때문에 영적인 것에 이끌림을 받을 수도 있는 Но 거예요. поскольку человек создан, да, по образу Божьему, поскольку есть Дух Божий у человека, и поэтому что-то духовное также может привлекать его. 가장 대표적인 신뢰가 에서와 야곱이에요. И вот яркий самый такой пример, это пример об Исаве и Иакове. 창세기 25장. Давайте откроем Бытие, 25 глава. 창세기 25장 27절입니다. 25 глава, 27 стих. Страница 25. Читаем 27 стих. «Дети выросли, и стал Исав человеком искусным в звероловстве, человеком полей, а Яков человеком кротким, живущим в шатрах». 두 형제는 전혀 달랐습니다. То есть два брата были совершенно разными. 서로 다른 것은 옳고 그름이 아니에요. Но если мы говорим о разности, здесь не имеется в виду что-то правильно, что-то неправильно. 야곱이 옳았고 에서가 틀렸다는 말이 아닙니다. Здесь не имеется в виду, что Иаков был прав, а Исав был неправ. 타고난 것들을 어떻게 사용하느냐는 개인의 책임인 거예요. То есть каждый человек отвечает за то, как он будет отвечать за что-то врожденное. 에서는 익숙한 사냥꾼이 되었습니다. Итак, Исав стал искусным звероловом, 그래서 들 사람이라고 и 일컬어졌어요. поэтому его назвали человеком полей. 에서는 주변의 산과 들에 대해서 То есть 짐승에게 이끌린 거죠. Исава притягивало вот это окружение его, да, то, что леса, поля, звери. 사실 훨씬 남자다워요. Но на самом деле вроде бы такой очень, наоборот, мужественный. Так? 러시아 문화도 저는 개인적으로 남성적인 문화라고 이해가 되거든요. Вот в моем понимании, да, вот эта культура российская, русская, она связана с чем-то мужественным. 용감함이 있거든요. Есть 용기가 смелость, 있거든요. потому что есть смелость, дерзновение. 근데 야곱은 А вот и Иаков, 조용한 он 사람이었어요. был тихим человеком. 자기의 내면을 바라본 거예요. То есть он всегда заглядывал, что у него внутри. 바깥 세상보다는 자기 안을 들여다봤죠. То есть он больше смотрел не на внешнее, что на улице, да, а заглядывал вовнутрь. 자기 영혼에 관심이 То 있었습니다. есть он был заинтересован своей душой. 집에서 어머니 리브가와 함께 거하면서 많은 대화 속에서 삶을 보냈겠지요. То есть, конечно, он больше времени проводил дома, да, со своей мамой, беседуя с ней. 그래서 부모를 닮아서 영원한 것에 끌린 거거든요. И вот в этом плане, походя на родительницу, он больше его привлекало что-то вечное. 자, 문제는 어디에 끌릴 것인가? Теперь вопрос, куда тебя привлечет? 우리 시대에는요. В наше время. 에서처럼 외면의 세계에 익숙하게 아는 사람들이 너무 많아요. Вот как и Исав, да, очень много людей, которые так привычны к чему-то внешнему. 반대로 야곱과 같이 조용히 자기 내면, 인생의 문제, 영혼의 문제를 생각하는 사람은 너무 적습니다. И напротив, вот такие, как Иаков, людей, да, очень мало, которые больше интересуются внутренним чем-то. 우리에게 영혼과 몸이 있는 것처럼 Вот так же, как у нас есть душа и тело, 외면의 세계, 바깥 세계도 있지만 내면의 세계도 있어요. то есть есть и внешний мир, да, вне нас, и есть внутренний мир.
사냥꾼이고 들 사람인 에서가 잘못됐다고 얘기를 하는 게 아닙니다. Здесь не говорится о том, что Исав от того, что был искусственным звероловстве, человеком полей, он был неправильным. 하나님이 주신 그런 성품을 통해서 하나님께 나아가야 됐던 거예요. Единственное, что имея вот этот нрав или качество, данное Богом, он должен был идти к Богу. 외면의 세계를 추구할지라도 Ну пусть он преследует чего-то внешнее, 그 что-то, 안에서 진리를 구하는 마음이 있어야 되고 но все равно он должен был иметь душу, да, в поиске истины. 그러면 하나님을 찾도록 인도되거든요. И тогда он был бы Вадим, да, чтобы он действительно потом бы нашел Бога. 그런데 에서는 А вот но Исав, 바깥 세계를 바라보면서 глядя на внешнее, 그 배후에 계신 창조하신 하나님에 대해서는 생각하지 않았던 거예요. он не думал о том, что за всем этим стоит Творец наш, Господь Бог. 그러니까 눈에 보이는 것에만 이끌려 다녀버린 И 거죠. поэтому его притягивало только то, что видимо было его глазам. 그런데 놀랍게도 21세기를 살아가는 수많은 사람들이 에서처럼 살고 있는 거예요. Но что удивительно, огромное количество людей, живущих в 21 веке, живут подобно Исаву. 그는 들에서 사냥하는 데 재미를 붙여서 들에서 많은 시간을 보냈습니다. Ему было интересно находиться на полях, да, охотничать, да, и поэтому много времени там он проводил. 에서의 문제는 영혼에 관심이 없었다는 То есть 거예요. проблема Исава была в том, что его не интересовал вопрос души. 어떤 사람은 옷에 끌려가지고요. Ну, кто-то так увлекается одеждой, внешним видом, 쇼핑하는데 많은 시간을 и 보내요. много времени проводит в шопингах. 어떤 사람은 컴퓨터에 이끌려가지고요. А кто-то так увлечен компьютером 사이버 세계에 이끌려버려요. и находится в мире кибернетики, то есть в кибермире находится. 인터넷 서핑하는데 수많은 시간을 보내지만 자기 영혼에 대해서는 생각지 않습니다. То есть он очень много времени проводит за онлайн-шопингом, но не думает о своей душе. 어떤 사람은 세계 곳곳을 여행하는 것에 끌려버려요. А кого-то так притягивает путешествие по всему миру. 거기에 많은 시간을 네. 소비합니다. Много времени тратит на это. 여행을 하는 것이 잘못됐다는 게 아니에요. Я не говорю, что вообще путешествовать это плохо. 많은 것들을 보면서 Но глядя на все 그 вокруг, 가운데서 하나님을 생각하고 하나님을 찾았으면 얼마나 ты должен 좋았겠습니까? был думать о Боге, искать Бога. Это было бы просто замечательно. 근데 눈에 보이는 것에 그쳐버린 거죠. Но когда человек заканчивает только на том, что видит, и все на этом. 어떤 사람은 특별한 취미가 있어요. У некоторых людей бывает особое увлечение. 그 취미에 끌려가지고 자기의 네. 정력과 시간과 돈을 많이 И вот 소비해버립니다. эти хобби, увлечения так влекут его, что он столько времени тратит, много, материально даже тратит много. 어떤 사람은 영화광이에요. А кто-то бывает фанатом фильмов. 영화 한 편씩 보는데 많은 시간 Да. 걸리잖아요. Чтобы посмотреть один фильм, он много времени может потратить. 그렇지만 자기 영혼에 대해서 내면에서 생각 안 하는 거예요. Но о внутреннем, о душе он не думает даже. 어떤 사람은 Есть такие люди, 여러 가지 책에 이끌릴 수도 있어요. так обожают чтение, просто увлекаются этим чтением. 그래서 자기 삶을 책을 보고 사는데 딱 모든 그 시간을 버려버려요. И поэтому всю свою жизнь, да, большинство времени он проводит как раз за чтением. 그 책을 통해서 하나님을 발견하지를 못해요. А вот через эти книги он не может обнаружить Бога для себя. 사람의 생각과 사람의 생각에 이리저리 끌려다니기만 하는 То есть 거예요. только человеческие мысли, человеческие размышления, они вводят его повсюду. 어떤 사람은 사업과 돈에 이끌립니다. А кого-то притягивает бизнес, деньги. 어떤 사람은 쾌락에 А 이끌립니다. кто-то так увлечен всякими развлечениями. 술이나 마약에 이끌리는 사람도 우리 주변에 적지 않잖아요. И немало людей среди нас, то есть вокруг нас, которые действительно их притягивает алкоголь, 우리 наркотики. 주변으로 고개를 돌려보면 Как только повернем голову вокруг нас, 알코올 중독자, алкоголики, 마약 중독자, наркоманы, 정신적으로 문제 있는 사람 психически ненормальные. 너무나 쉽게 만나잖아요. Очень легко мы можем их увидеть. 무언가 잘못된 거예요. Значит, что-то не то, неправильно. 스포츠에 끌리는 사람도 있어요. Есть люди, которые так увлекаются спортом еще. 어떤 학문에 끌리는 사람들도 있어요. Есть люди, которые так увлекают науки, знания. 어떤 것에 끌리는 것 자체가 잘못됐다고 제가 말하는 게 아닙니다. Здесь я не говорю о том, что что-то привлекает его, это плохо. Да? То 물론 есть, 비도덕적인 것도 있지만 конечно, есть что-то там аморальное, 무엇에 끌리든지 но что бы ни привлекало тебя, 사람에게는 하나님 형상대로 지음을 받은 무언가, 즉 영혼이 있다는 걸 생각을 해야 되거든요. нужно думать о том, что у человека есть что-то, в данном случае душа, создана по образу Божьему. 사람에게는 두 가지 욕구가 있는 거예요. То есть у человека есть две потребности. 몸의 욕구가 있어요. Это 몸이 있으니까. вожделение плоти, поскольку мы живем во плоти,
плоть что-то требует 몸이 чего-то. 편하면 좋겠죠. Конечно, чтобы было все хорошо, удобно для плоти. 잘 먹고 잘 입고 Хорошо 잘 자고. питаться, хорошо одеваться, хорошо спать. 이런 Так 거 ведь? 다 원하잖아요. Все же желают, плоть 이거 우리 желает это. 본성이에요. Но это натура у нас 피해갈 수 такая. 없어요. Невозможно избежать ее. 자, 그런데 그것만 추구하니까 문제다 그 Но 말이에요. проблема тогда, когда только это ищут. 그 Этого. 모든 것을 다 소유했다고 해도 Но даже человек будет все это будет иметь, 마음에 채워지지 Да. 않는 허무함이 있어요. 허전함이 있단 все равно есть 말이에요. какая-то пустота внутренняя, да, которая не может наполнить его внутреннюю 모든 것을 душу. 가졌는데 왜 인생이 허전하고 허무해요? Вот почему, да, вот все вроде бы имеет, а жизнь такая пустая, суетная. 모든 것을 가진 사람도 거의 없지만 사실은 Конечно, на самом деле нет таких людей, которые бы все имели, но 영혼이 있기 때문에 поскольку есть душа у него, 몸에 욕구가 있는 것처럼 вот так же, как у плоти имеет свои потребности, 영혼은 영혼의 욕구가 있는데 также у духа есть свои потребности. 영혼은 영이신 하나님을 추구하도록 돼 있거든요. То есть душа создана так, чтобы она искала духа, то есть Бога. 하나님으로 채워지지 않으니까 인생이 허전하고 허무한 거예요. Почему жизнь кажется пустой и суетной? Потому что не наполняется Богом его жизнь. 육신적으로는 아무리 편해도 그렇다 그 말입니다. Как бы ни было комфортно его в отношении плоти. 그래서 현실을 직시 똑바로 봐야 돼요. Поэтому на всю реальность нужно смотреть прямо. 우리는 사람들이 Правильно. 만든 수많은 것들에 둘러싸여서 살아갑니다. То есть мы живем в окружении всего, что создано людьми, так? 어린애 보세요. 장난감에 이끌리잖아요. Вот посмотрим на маленьких детей, да, их и привлекают игрушки, 우리 어머니들은요. а матери наши. 아주 편리하고 훌륭한 가전 제품에 이끌리잖아요. Их очень привлекает, очень удобно, комфортно, бытовая техника домашняя. 청소년들은요. А вот молодежь, 좋은 성능 좋은 컴퓨터나 오락에 이끌려 버리죠. их привлекают очень высококлассные компьютеры, всякие развлечения. 무엇보다도 돈을 많이 주는 직장이라고 하면 대환영이잖아요. И особенно приветствуется у взрослых людей работа, если там высоко платят. 직장을 선택할 때에 При выборе работы 첫 번째 기준이 뭐예요? первый критерий какой? 돈을 얼마 주느냐. Сколько там будут платить мне? 그 사람은 돈에 이끌리는 То есть этого 사람이에요. человека привлекает больше деньги. 그리스도인은요. А вот христиане, 돈을 얼마 주느냐가 첫 번째가 не на первом же 아니에요. месте, сколько мне будут платить. 뭘 생각해야 돼요? О чем должны думать? 내가 이 직장을 가졌을 Вот 때에 когда у меня будет эта работа, 신앙생활에 장애가 되지 않을까? не будет ли препятствий для моей духовной жизни? 내 신앙의 양심에 어긋나는 일은 아닐까? Не буду я идти против совести своей духовной 혹시 жизни? 범죄하게 하는 직업은 아닐까? А может быть, эта работа подвигнет меня на всякие согрешения будет? 하나님과 관련해서 먼저 이걸 생각하게 돼 있어요. То есть, прежде всего, христианин будет думать все, что связано с Богом. 돈은 적게 벌어도 Пусть меньше будет зарабатывать, 하나님과 많은 시간을 보낼 수 있는 Но 그런 если 직장을 원합니다. он сможет провести большое время с Богом, он желает вот такую работу иметь. 그렇지 않을지라도 그것이 첫 번째 기준이에요. Но даже если так не получится, все равно у него первый стандарт, первый критерий в этом заключается. 돈은 적게 벌어도 Пусть меньше будут зарабатывать, 내 영혼이 평안한 쪽을 택하는 거예요. но нужно, чтобы душа моя была в покое. 이게 Вот это- 거듭난 사람들의 특징입니다. И это особенность как раз при выборе урожденных свыше людей. 여러분 직장을 얻을 때 Вот когда вам приходится находить работу, 뭘 искать, 기준으로 а 생각하세요? по какому критерию вы ищете работу? 돌아볼 필요가 있습니다. Наверное, стоит оглянуться иногда. 내가 교회에 다닌다고 내가 하나님을 믿는다고 해서 신앙생활을 잘하고 있다고 착각하지 마세요. А то, что я хожу в церковь, что я верю в Бога, мы не должны заблуждаться, что тем самым живем успешно духовной жизнью. 일상생활의 크고 작은 선택들을 내가 어떻게 하고 있는가 보면 Если посмотреть, какой же я выбор делаю в своей ежедневной жизни, большой выбор или малый, 내가 신앙의 양심에 따라서 살고 있는지 그렇지 않은지 금방 тогда 드러나는데요. тут же я могу узнать, да, я живу по совести в духовной жизни или нет. 육신의 정욕을 자극하는 수많은 것들에 둘러싸여서 우리가 삽니다. То есть мы живем, да, в окружении многих всяких стимулов, побуждений, которые они воздействуют на нашу плоть. 안목의 정욕에 이끌리기도 해요. То есть есть похоть очей также, она ведет нас. 물건 하나를 사더라도요. Даже если один товар покупаем, 이왕이면 겉모습이 좋은 거를 사고 싶어 해요. все равно нам хочется увидеть то, что имеет хороший внешний вид, да? TV 속에서는요. Также в телевидении. 수많은 잔치거리들을 우리에게 보여주잖아요. А сколько нам показывают всяких вот перов, всяких фестивалей, 근데 праздников. 사실은요. А ведь фактически 그건 내 삶이 아니에요. это же не моя жизнь. 다른 사람들의 인생인 거예요. Это жизнь других людей.
그래서 요즘은 특별하게 뭐 AI라든가 스마트폰이라든가 이런 것들이 강력하게 사람들을 이끌어갑니다. И особенно в наше время такие вот средства, да, как смартфоны, допустим, искусственный интеллект, да, они силой влекут нас, людей, за собою. 역사 이래로 21세기에는 가장 많은 것들이 사람의 손으로 만들어져 있어요. Именно в 21 веке, если взять всю историю, да, очень много что создано человеческими руками, ресурсами. 사람의 손으로 만든 것들이 사람을 이끌어가고 있거든요. То есть то, что создано человеческими руками, вот они как раз влекут за собой людей. 구약 성경 А 속에서 вот если в Ветхом Завете 이방 посмотреть, 민족들의 특징이 뭐예요? вот особенность языческих народов в чем заключалась? 이스라엘과 그들은 달랐습니다. А ведь они же отличались от Израиля. 자기 손으로 조각해서 만든 우상을 섬겼어요. То есть они служили вот этим идолам, всяким скульптурам, созданных своими руками. 사실 현대인의 삶의 모습이 똑같아요. И на самом деле вот этот образ современных людей очень схож с 뭐가 этим. 다르죠? Схож с этим. А в чем различие? 자기 손으로 만든 것에 이끌려 살아가는 문명이에요. То есть такая цивилизация, да, когда мы живем так, что вот эти вот то, что создаются человеческими руками, они ведут за собой людей. 에서는 바깥 세계에 관심이 많았기 때문에 Но поскольку Исава больше интересовало то, что вне дома, 육신의 문제가 그에게 가장 컸던 거예요. и поэтому самая большая проблема была, он больше заботился о плоти своей. 자기 육신에 끌려서 배가 고프니까 팥죽 한 그릇에 장자의 명분 팔아버리잖아요. Из этого вожделения плоти, когда он проголодался, он это право первородства продал за чечевичную похлебку. 유다도 마찬가지예요. А ведь Иуда то же самое. 돈에 끌려서 은 30에 예수님 팔아버리잖아요. Деньги его влекли, да, и самого Господа он продал за 30 серебряников. 히브리서 12장 한번 찾아볼까요? Давайте 12장 найдем. 16절. К Евреям, 12 глава, 16 стих. К Евреям, глава 12, стих 16. 16절입니다. Страница 273, 16 стих читаем. «Чтобы не было между вами какого блудника или нечестивца, который бы, как Исав, за одну снеть отказался от своего первородства». 한 그릇 식물을 위해서 장자의 명분을 판 에서와 같이 망령된 자가 있을까 두려워하라. Мы должны бояться, чтобы не было среди нас такого нечестивца, как Исав, который за одну снеть отказался от своего первородства. 그런데 영원한 하나님의 축복에 이끌리는 사람이 있어요. 야곱처럼. Но все равно есть такой человек, как Иаков, которого привлекала как раз вечность, которую дает Бог. 하나님의 축복이 얼마나 큰 것을 그는 생각했어요. То есть Иаков всегда думал о том, насколько велико Божье благословение. 그것에 끌리고 그것을 사모했어요. И это привлекало его, он стремился к этому, жаждал этого. 그것을 차지한 그의 방법은 잘못됐지만 Конечно, способ получения этого у Иакова был неправильный. 그는 Да? 하나님의 축복을 간절히 원했던 Но он 거예요. искренне желал получить Божье благословение. 원래 천국은 침노하는 자의 것입니다. Вообще Царство Небесное силой берется. 침노한다 무슨 말이에요? А что означает силой берется? 도둑이다 그 말이에요. Это означает, что он вор как бы, да? 도둑은 원래 물건에 대한 소유권이 없어요. У вора нет никакого права на какой-то предмет, да? 근데 너무 갖고 싶기 때문에 담 넘는 거잖아요. Но уже сильного желания, да, он перелезает через забор. 야곱의 방법은 옳지 않았지만 그래서- 아버지를 속였고 형을 속였기 때문에 Также и способ у Иакова был неправильный, он же обманул брата и также отца своего. 그것은 비도덕적이었지만은 그가 사모하는 것은 하나님께는 기쁨이 됐어요. Это было аморально, но его стремление на самом деле было угодно Богу. 천국은 침노하는 자의 것이다. 원래 천국은 천국에 들어갈 자격이 우리에게는 없어요. Смотрите, вот Царство Небесное силой берется. Вообще у нас нет этого права, да, никакого с самого начала попасть туда. 전혀 없어요. То есть абсолютно нет этого права. 그런데도 천국을 사모해요, Но 간절하게. тем не менее мы искренне желаем попасть туда, так? ли? 그것이 야곱이 장자의 명분을 사모한 것과 같은 И 거거든요. это схоже с того, как он хотел вот иметь таким образом право первородства. 결국 Иаков. 장자의 명분도 얻었고 В итоге он и получает это первородство, 장자의 축복도 и 얻었어요. также благословение, как первородный, получает. 천국은 침노하는 자의 것이다 그랬을 때 아마 야곱이 대표적으로 침노한 사람이었을 거예요. Когда говорится, что силой берется Царство Небесное, наверняка имелся в виду Иаков, который являлся 그러니까 ярким примером. 야곱이 끌리는 거는요, 눈에 보이는 것이 아니었던 То есть мы 거예요. видим, что Иаков привлекало невидимое нашим глазам. 눈에 보이지 않는 하나님의 장자권과 축복을 받길 원했던 То есть он 거잖아요. хотел получить как раз невидимое, да, право первородства от Бога.
우리 주변에 사람이 만든 것들도 우리를 이끌어가지만은 Да, конечно, все, что нас окружает, рукотворенное человеком, нас привлекает, но 우리를 잘못된 방향으로 이끌어가는 대표적인 존재가 как 마귀입니다. раз вот яркий пример, который ведет нас по неправильному пути, это как раз дьявол. 하나님과 반대되는 세상의 체계를 만들어 놓고 사람을 유혹을 해요. То есть он создал совершенно противоположный Богу какой-то мир или систему, и тем самым ведет людей за 이 собой. 세상을 왜 사랑하지 말라고 그럴까요? Почему сказано, не любите этого мира? 이 세상은 마귀가 만들어 놓은 것들로 가득하기 Потому 때문에 что этот мир полон созданным дьяволом. 마귀에게 이끌릴 가능성이 아주 많은 И 거예요. поэтому большая вероятность того, что дьявол поведет тебя. 그래서 이 세상이나 이 세상에 있는 것들을 사랑하지 И 말라. поэтому сказано, не любите этого мира и все, что в этом мире. 사람을 타락하게 만들고 멸망하는 쪽으로 이끌어가는 것이 마귀입니다. Именно дьявол ведет так, что человека будет падение и погибель. 한마디로 하나님의 말씀을 불순종, 어기는 쪽으로 사람을 끌어당기는 거예요. То есть в итоге, да, вот одним словом, дьявол ведет так, чтобы человек был непослушен Богу. 이것이 세상에만 있다고 착각하지 Но 마세요. давайте не будем заблуждаться, что это есть только в мире. 교회 안에도 К 있습니다. сожалению, в церкви вот это происходит. 요한계시록에 보면은 그러니까 2장에 보면은 Во второй главе книги Откровения Иоанна 두아디라 교회를 얘기하는데 упоминается Фиатирская 근데 церковь. 두아디라 교회 안에 사단의 깊은 것이 있다고 얘기했어요. Но там написано, что в этой Фиатирской церкви была глубина сатаны. 두아디라 교회 내에 사단의 깊은 것이 있다. Что в этой Фиатирской церкви есть глубина сатаны, 그것을 분별할 힘이 있어야 되는 и мы 거예요. должны иметь силу различать все это. 교회에서 행하는 것이 다 거룩하고 다 좋은 것이라고 착각하지 마세요. Давайте не будем питать иллюзии, что если все это происходит в церкви, все это святость, все это правильно, 사단의 깊은 것이 있을 수도 있다. то есть еще, может быть, и глубина сатаны 이것이 здесь. 성경의 분명한 가르침입니다. Это явно четкое учение Библии. 확인해 보시겠습니까? Давайте проверим. 요한계시록 2장 24절. Откровение 2:24. Двадцать 24 стих читаем 2 главы. «Вам же и прочим, находящимся в Фиатире, которые не держат всего учения и которые не знают так называемых глубин сатанинских, сказывай, что не наложу на вас иного бремени». 두아디라 교회의 많은 성도들이요 사단의 깊은 것으로 이끌려갔다 그랬거든요. То есть вот эта глубина сатанинская влекла за собой многих, находящихся в Фиатире. 그래서 마귀는 우상과 종교로도 사람을 И 이끌어갑니다. поэтому дьявол ведет, притягивает к себе людей с помощью идолов и также религий. 고린도전서 12장 2절에 보면은 1 Коринфянам 12:2. 찾아봅시다. Открываем. Первое послание к Коринфянам, 12 глава, 2 стих. Страница 213. Читаем. «Знаете, что когда вы были язычниками, то ходили к безгласным идолам, так, как бы вели нас». 너희도 안다 그랬거든요. Сказано, что и вы тоже знаете, 이방인으로 있을 때에 когда вы были язычниками, 말 못하는 우상에게로 끄는 그대로 이끌려갔다. то ходили к безгласным идолам. Да вот как есть, они вели вас. 이 세상을 바다라고 한다면 Если представить этот мир как море, 우리는 바다 속에 들어갔어요. тогда мы оказались в глубине этого моря. 어떻게 해야 돼요? И что нужно делать тогда? 파도가 쳐옵니다. Вот волны уже набегают. 파도를 거슬러서 헤엄쳐야 И 됩니다. нужно идти против волны, поплавать. 헤엄치는 거 플라워. 귀찮아요. А мне надоело плавать. 다른 사람들도 가만히 있네요. 그냥 물살 따라가네요. Смотрят, другие люди так ничего не делают, их волны влекут за собой. 나도 그냥 가만히 두 손 놓고 Я тоже опущу руки. 물결 치는 대로 따라갈까요? Да? Может, я тоже пойду, как волна меня потащит, я поплыву. 결국은 죽음이에요. Не, в 멸망이에요. итоге меня ожидает погибель, смерть. 세상 풍색도에 그냥 나도 똑같이 살아갈까요? Буду ли я также жить по обычаям этого мира? 그 끝은요. 멸망이에요. А ведь конец 지옥이에요. смерть, ад. 세상과 세상 풍속 따라서 살아갈까요? Буду ли я жить по этому миру, по обычаям этого мира? 요단강의 물고기가 Если взять рыбу в Иордане, 아래쪽으로 흘러가는 사해, 물결 그대로 가만히 있으면 그대로 사해로 들어가는 거예요. если не будет плыть против течения, она поплывет по инерции и окажется
как раз в Мертвом море и погибнет там. 생명의 물이 있는 갈릴리 호수로 가야만 살 수 있거든요. Нужно двигаться в сторону Галилейского озера, и тогда там, где есть жизнь, и тогда выживет. 물살을 거슬러서 가는 거예요. 헤엄쳐서 То есть 가는 거예요. против течения волны, да, воды он должен идти, прям плавая. 요단강의 그 물고기가 바로 그리스도인들의 모습인 겁니다. То есть река рыбы в Иордане как раз отражает образ христиан. 하나님은 성경으로만 교훈하시는 게 아니에요. Поэтому Бог не только с помощью Библии нас 하나님이 учит. 만드신 모든 것들을 통해서 우리에게 말씀하고 계십니다. То есть Бог учит нас и говорит через все, что Он создал. 요단강을 거슬러 헤엄쳐가는 그 물고기를 보았느냐? Видел ли ты рыбу, которая плывет против течения в реке Иордан? 그에게 생명이 주어지는 거예요. И ему, и как раз этой рыбе будет дана жизнь. 아이고 Или, 하고 그냥 손 딱 놓고 да, 있으면은요. если скажут, ох, да, и все, руки сложил, 물살을 따라서 재미있게 가지요. то интересно тебе 물의 будет 힘으로. плыть, да, с помощью силы воды, волны, но 악인은 이 세상에서 형통하게 살다가 вот нечестивые, они будут жить как раз успешно в этом мире, а потом 경각간의 음부에 빠지는 и в какой-то момент окажутся в бездне. 세상이 좋습니까? Вам нравится этот 이 мир? 세상 풍속이 좋습니까? Вам нравятся обычаи этого 세상 мира? 문화가 좋습니까? Вам нравится культура этого мира? 따라서 살아보세요. Тогда живите по ним. 경각간의 음부에 В 빠지는 какой-то момент можете оказаться в 곧 преисподней. 지옥을 만나게 될 То есть и 겁니다. тут же встретитесь с 곧 адом. 불못을 만나게 될 То есть 거예요. встретитесь с гиенной, озером огненным. 지금 인생 이대로 좋습니까? Вот какая жизнь сейчас так? Вам нравится, да? 뭐 경제적으로 큰 어려움도 없고 Когда экономически, материально не испытываешь огромных трудностей, 가족이나 가정적으로 별 문제도 없고 особых таких проблем нет в семье, там, 아주 건강하진 않아도 그럭저럭 앞으로도 십수년은 더 살 것 같고 олимпийского здоровья нет, но все равно, кажется, еще несколько десятков проживу. 그래 아무 문제 없습니까? А что, действительно нет никаких проблем? 그건 몸에 관한 얘기예요. Но все это относится к телу, плоти нашей. 영혼 어떡할 거예요? А как же насчет души и духа? 그래서 Поэтому, 마귀에게 이끌려갑니다. когда дьявол тебя притягивает, тащит за 나는 собой. 교회에 다니니까 안전하다고요? А я же хожу в церковь, поэтому у меня все безопасно. Но так ли? 나는 하나님 믿으니까 안전하다고요? Либо я верую Богу, мне все безопасно. 많은 사람들이 그렇게 착각해요. Вот многие люди так и питают иллюзии. 마태복음 13장에 От Матфея 13 главе. 7가지 비유가 천국에 대한 네. 7가지 비유가 나오는데 Там приводится 7 притч о Царстве Небесном. 마지막 비유가 뭐예요? И 그물의 последняя 비유잖아요. притча, 그물의 비유. притча о неводе. 물고기를 다 Вынули рыбу 잡은 다음에 после того, как вынесли на берег. 좋은 물고기와 나쁜 물고기를 가르잖아요. И стали отделять, да, хороших рыб от худых рыб, то есть плохих. 마태복음 25장에도 И также в 25 главе от 양과 Матфея 염소로 구별하잖아요. также идет отделение от овец и козлов. 하나님이 어떻게 구별하시는 줄 아세요? То есть, а как же Бог разделяет, знаете вы? 세상 사람, Вот, мирские люди отдельно, 거듭난 사람, рожденные 둘로 свыше, 나눠요. вот будут разделяться. 그다음에 Вот так. 믿는다고 하는 사람 중에서 И также среди тех, которые называют себя верующими, 좋은 물고기, 나쁜 물고기 будут 나눠요. отделяться хорошие рыбы, добрые и худые рыбы. 안심하지 마세요. Поэтому не будем 교회 다니고 успокаиваться 하나님 믿는다고요? о том, что я хожу в церковь, я верю в Бога. 마지막 날에 하나님이 구별하실 때에 И последний день, когда Бог будет разделять, 분명히 어느 да, 한쪽으로 отделять, 어느 한쪽으로 явно 갈라질 거라고요. я буду отделен в какую-то одну сторону. 자, 마귀는요. А дьявол 어떤 사상 같은 것으로 우리를 끌어갑니다. использует какие-то идеи, идеологии и нас привлекает. 무신론, Вот атеизм, 진화론, эволюция, теория 그리고 эволюции. 우리 러시아를 휩쓸었던 И то, что прошло по России, 유물론, по Советскому Союзу, это материализм, 공산주의, коммунизм. 마귀가 사람을 끌어당기는 대표적인 것들이에요. Это яркий пример того, с помощью чего дьявол притягивает к себе. 많은 사람들이 그 사상을 И 따라갔잖아요. многие люди, да, пошли за этими идеями. Так ведь? 그 다음에 대중 매개체를 통해서도 И 끌어당깁니다. также через СМИ, через средства массовой информации тоже бывают люди привлекаются. 우리 시대가 그래요, 우리 И в 시대. наше время как раз такое. 손바닥 안에 세상이 다 있어요. Что вот как раз на ладони мы можем увидеть весь мир. 지하철을 이렇게 타고 가면서 주변에 사람을 둘러보면은요, Когда в вагоне метро ты едешь, да и оглядываешься на вокруг пассажиров. 다 뭐 하고 있어요? Чем они все занимаются?
뭐 하고 있던가요? Чем занимаются 오늘 они? 집에 돌아갈 때 한번 봐보세요. 뭐 하고 Сегодня, 있는가 когда 보세요. будете обратно ехать, специально обратите внимание, что они делают, пассажиры. 눈이 빠지도록 Они буквально глаза выпадают, но сидят и 스마트폰 보고 있잖아요. смотрят 근데 телефоны. 그거 우리가 다 알아야 되는 것도 아니에요. И там не обязательно все нужно знать, что они смотрят, да, людям. Не обязательно. 어떤 오락이라든가 Всякие 어떤 развлечения, 프로그램이라든가 какие-то программы, 어떤 취미라든가 какие-то увлечения, хобби. 여러분 유튜브 같은 경우도요. Вы знаете, в случае даже с Ютубом. 유튜브가 정말로 이 세상에 많은 영향을 미치고 있는데 Вот действительно YouTube оказывает огромное влияние на этот мир, но 유튜브 하는 거 제가 반대 안 해요. я не против, если кто-то смотрит через 근데 YouTube. 유튜브를 하는 사람은 뭐가 있어야 돼요? Но тем не менее у этих людей что должно быть, если они увлекаются YouTube? 분별력이 있어야 돼요. Вот эта 분별력. способность уметь различать они должны иметь. 내가 보는 그 즐겨보는 그 유튜브가 Вот этот YouTube, который мне так нравится смотреть, 그 да? 영상이 나를 어디로 내 인생을 어디로 끌고 가고 Вот это 있는지 видео, куда ведет мою жизнь сейчас. 좋은 것을 보세요. 좋은 Поэтому 것을. смотрите уж 유익한 хорошее, 것을 보세요. полезное. 내 영혼에 유익한 Да? 걸 더욱더 Полезно, 보세요. тем более, что полезно для моей души. 거기에 수많은 설교들이 있지만은 И там огромное количество проповедей также можно увидеть, да? 수많은 услышать. 어떤 볼만한 것들이 있지만 Много что стоит, наверное, посмотреть. 어때요? 분별할 Ну-ка. 힘이 없으면 Но когда нет у тебя силы, да, вот это уметь различать, 쓰레기인지 독인지 Да. 무조건 집어넣는 거예요. тогда явно ты вкладываешь в себя какой-то мусор или какой-то яд. 요즘 아주 젊은 학생들한테 물어보세요. Вот спросите очень молодых школьников. 그들은 아니. 역사라든가 하는 것들을 어디를 통해서 무엇을 통해서 역사를 아는지 한번 물어보세요. Вот спросите, вот насчет истории, да, через что они знают историю? 어떤 지식이 있다면 무엇을 통해서 그 지식을 Либо. 얻었는지 Какие-то знания он имеет, а вот через что он получил эти знания? 10중 8구는 유튜브예요. То, скорее всего, через YouTube. 근데 Но 분별할 능력이 있어야 말이죠. обязательно нужно иметь вот эту вот способность различать, есть ли она. 옳은지 그른지 분별이 안 Да. 되니까 다 받아들이는 거예요. Поскольку человек не может различить правильно или неправильно, поэтому принимает все подряд. 그러니까 이상한 역사관을 가진 사람들이 생겨나는 И 거예요. поэтому возникают люди, которые имеют какие-то странные знания об истории. 그것뿐만 아니라 Но помимо этого, 육신의 정욕, 안목의 정욕, 이생의 자랑이 우리를 끌어당긴다고요. также нас влечет вот эта похоть плоти, похоть очей и гордость 이건 다 житейская. 아버지께로서 온 것이 아니라고 И 했습니다. сказано, что это все не от отца нашего. 세상으로부터 쫓아온 것이라 그랬어요. Сказано, что это от мира к нам приходит. 세상이라는 게 뭐예요? А что такое мир? 그냥 우리가 살아가는 뭐 이런 사회를 얘기합니까? Что имеется в виду просто общество, в котором мы живем? 성경이 말하는 세상은 Но в 뭐예요? библейском понимании мир, что это? 하나님과 반대가 되는 것들의 총합이에요. Это как-то что-то общее, да, универсальное, что идет против Бога. 하나님의 말씀을 어기는 것, 반대쪽으로 가는 것들 총합을 세상이라고 하는 거예요. Вот когда это общее, 생각이든 это 그 무엇이든. мир, который идет против Бога, против Божьей воли, да, всякие мысли человеческие. 성경에서 세상이라는 말은 그다지 좋은 말이 아니에요. Поэтому в Библии находим слово «мир», это вообще в негативном смысле всегда. 지금도 그 세 가지 것을 통해서 사람들을 끌어당깁니다. 유혹합니다. И вот через все это выше названо три вещи, все это притягивает людей сейчас. 잠언에 보면은요. Книги притчи. 마귀는 우리에게 무슨 얘기를 하냐면 Вот что дьявол нам говорит? 도적질한 물이 달고 몰래 먹는 떡이 맛있다 그래요. Что украдена вода, она сладкая, и тайно съеденный хлеб вкусный. 전대 하나만 갖자는 거예요. 전대 하나만. Поэтому только одной суммы 뭐 хватит. 처음부터 Суммы. 엄청나게 큰 전대를 갖자 이렇게 안 해요. Там не говорится, что с самого начала давайте будем иметь большую сумму. 작은 거 한 가지만 하자는 거죠. То есть давайте начнем с самого малого. 이번 한 주일만 거르자. То есть давайте одну неделю вот будем, допустим. 이번 주일만 가지 말자는 거죠. То есть имеется, вот на эту неделю только будем пропускать, не будем ходить в церковь. 날씨도 추운데 이번 모임 한 번만 빠지자. А сегодня же холодно, можно один раз пропустить собрание в этот раз. 한 가지거든요, 한 То 가지. есть одно 한 сначала 번으로 그치면 начинается. 좋은데요. Ладно, если бы заканчивался одним, 그 한 가지가요. но вот это одно 결국은 두 가지가 되고요. в итоге превращается в 2, 10가지가 돼요. И потом 10. 모든 게 되는 거예요. и все это собирается. 술 한 잔만 마시자고요. Одну рюмку только выпить, 담배 하나만 피우자고요. одну сигарету только выкурить. 그렇게 되든가요? А получается так, на этом остановиться. 이번 한 잔만 먹고 술 끊어야지. Ну, в этот раз последнюю рюмку выпиваю и заканчиваю. 이번 한 번만 피우고 담배 Либо 끊어야지. последний раз выкуриваю и все, на этом все. 그렇게 되든가요? А получается так. 그것이 얼마나
Насколько вот это как раз 위험한 말인지, опасные слова. 그거 얼마나 마귀의 생각인지 모르시는 Насколько это 거예요. помышление дьявольское, человек не осознает. 잠언 1장에 마귀는 항상 우리한테 다 하고 전대 하나만 몰래 갖자는 거예요. И поэтому вот 작은 것으로 유혹합니다. притча 여러분. 1, как раз маленький, как раз вот это дьявол привлекает, да? Будем иметь малое что-то, и 그 все 한 на 가지에 딱 этом. 넘어오면은요, И когда человек увлекается этим одним, 내일 죽을 터이니 먹고 마시자 и 하리라. потом начинает рассуждать, все равно завтра умрем, давайте сегодня развлекаться, будем есть, пить, веселиться. 아주 미래가 없는 것처럼, Как будто вообще нет будущего, 영원이 없는 것처럼, нет вечного. 죽음 건너편에 영원한 하나님의 나라가 없는 것처럼 말을 해버려요. И говорят так, как будто после смерти не будет вечного Царства Божия. 내일 죽을 터이니 오늘은 먹고 마시자고요. Что завтра умрем, а сегодня будем есть, пить, веселиться. 그 성경과 다른 얘기입니다. Это вообще отличается от Библии. 우리 시대는 외모로 사람을 끌어당기거든요. И 외모. как раз внешность в наше время очень привлекает людей. 아름다움에 대한 관심이 많아요. А когда человек больше заинтересован вот эта тема красоты, 사람이 먹고 살만 하잖아요, 인생이. вот когда человек уже у него все устаканено, есть что есть попить, 그러면 뭘 생각해요? тогда о чем начинает думать? 건강 О 생각하거든요. здоровье переживает уже. 그 다음에 뭐 생각해요? Затем о чем думает? 이제 자기 외모 가꾸는 거 Он 생각하거든요. думает о внешности своей, больше переживает. 러시아는 별로 못 느끼지만은 Я не знаю, я этого не чувствую в России. 한국 같은 나라는 외모를 Южная 얼마나 Корея. 중요하게 생각하는지요. Насколько вот это на пьедестал вознесли вот эту заботу о красоте. 한국 화장품 좋다 그러잖아요. Говорят, что корейская косметика хорошая. 왜 화장품 여러 가지 좋은 게 Почему? 발전했을까요? Так это так на высоте у них там идет развитие косметики всякой, 그 뒤쪽을 промышленности. 들여다보면 Если посмотреть назад, 텅 빈 인생으로 가득해요. 텅 빈 ин생으로. а когда у человека так, жизнь вообще пустая 겉을 полностью. 꾸미는 데는 И поэтому 지나치게 힘을 쏟지만은 он больше силы уделяет на внешнюю сторону, как бы украсить. 마음은요. А в душе у него, 허무함으로 가득, 허전함으로 душа его 가득해요. полна пустоты, суетности. 자살률 1위, На первом месте вот это вот самоубийство на первом месте. 한국이에요. Это Южная Корея 왜 занимает. 그렇죠? А почему так? 너무 지나치게 겉을 추구하니까 그러는 Потому что 거예요. чересчур они больше стремятся к внешности, к внешнему виду. 잘 보세요. А нужно внимательно посмотреть. 주의 깊게 살펴보면은 Если внимательно посмотреть, понаблюдать, 인생의 허무함이 가득 차 있는 거예요. то есть у них жизнь полна всякой пустоты. TV하고 인터넷이 없을 때는요. А во время отсутствия телевидения, интернета, 책이 사람들을 이끌었거든요. люди, то есть людей привлекали книги. Так? 책이 많이 없을 때는요. И когда много книг не было, 성경, 진리가 사람들을 то 이끌었어요. есть вот эта Библия, да, истина людей привлекала. 강력한 힘이 됐다고요, То 진리가. есть вот эта истина стала сильной, то есть очень притягивающей силой. 지금은 그렇지 않아요. Но, к сожалению, такого сейчас нет. 하루에도 수만 권의 책이 나와요. Но в день, да, огромное количество книг выпускается, огромные 유튜브로 тиражи. 치면 하루에도 수많은 어떤 영상들이 쏟아져 на오잖아요. И также в Ютубе за день сколько десятки тысяч новых видео за день. 그것들이 우리 인생을 진지하게 들여다보는데 방해, 장애거리가 된다 그 말이에요. Но они все являются препятствием, да, мешают тому, чтобы мы могли серьезно заглянуть в свою жизнь, в свою 이 세상의 душу. 좋은 것들 배후에는요. Вот за всем хорошим в этом мире, 모두가 그렇다고 말할 수는 없지만 я не могу утверждать, что все 마귀의 это, 역사도 있다는 걸 생각해야 но 됩니다. нужно думать, что зачастую там есть действие дьявола. 근데 하나님이 우리를 이끄는 것도 있어요. Но есть то, что и Бог привлекает нас. 우리 주변의 자연, 만물입니다. Это 만물. то, что окружает нас, это природа, все, что создано Богом. 하나님이 만드신 만물 속에는 하나님의 신된 성품이 들어있잖아요. В этом мире, создано Богом, все равно есть божественные качества Божии. Так ведь? 그러니까 사람을 이끌어 드립니다. И поэтому это привлекает людей. 우주, Вселенная, 지구, Земля. 생각만 해봐요. 가만히 Как только вот 생각해봐요. 지켜봐요. подумаем, тихо, молча понаблюдаем, подумаем. 하나님의 이런 피조물들은 사람에게 관심을 끌기에 충분합니다. 사람의 То 관심을 есть 끌기에. достаточно вот эти творения для того, чтобы привлекать людей, чтобы заинтересовать людей в чем. 문명이 발달했다는 21세기에도 자연의 신비를 다 말하지 못해요. Даже вот в 21 веке, да, который характеризуется развитием цивилизации, все равно вот этот мир не может нам рассказать все таинства природы, рассказать о 밤하늘만 них. 쳐다보고 있어도
있어도 계속 쳐다보고 있어도요. Если даже вот внимательно только смотреть некоторое время на ночное небо, 하나님의 위대하심에 무릎을 꿇을 수밖에 없어요. тогда ничего не остается, как преклонить колено перед величием Божьим. 하늘이 얼마나 클까요? Насколько огромно небо у нас? 얼마나 크죠? Какова величина неба? 우주의 크기를 알아요, 사람들이? Вообще люди познали вот эту величину Вселенной. 지금도 몰라요. До сих пор ведь не знают. 우주가 얼마나 큰지 Да? 몰라요. Не знают, насколько велика 사람의 지혜라는 것은 Вселенная. 반드시 리미트, 한계가 있는 То есть мы видим, 거예요. что все равно человеческая мудрость достигает какого-то лимита предела. 하나님이 지혜가 무궁하시다 그럴 때에 Когда мы говорим, что Божья мудрость бесконечна, 사람으로 헤아릴 수 없는 것을 만들어 놔야 돼요. тогда нужно создать то, что человек не может постичь своим умом. 우리는 보이는 세상에 사니까 А поскольку мы живем в видимом мире, 측량할 수 없는 무언가 보이는 것을 만들어 두셔야 된다 그 말이에요. то есть Бог должен сотворить то, что человек не может измерить, постичь. 하나님이 크시다 그랬어요. Вот когда говорит, что Бог велик, 얼마나 큰데요? а насколько Он 뭐 великий, 골리앗만큼 커요? что как Голиаф Он такой большой? 비교도 못하지요. Не сравнить, конечно. 하나님이 크다고 얘기를 하려면 А что, если мы хотим сказать, что Бог велик, 세상에 큰 것들을 만들어 둬야 되잖아요. когда в этом мире Бог должен сотворить что-то, нечто большое, великое, так ведь? 끝도 없는 우주 얼마나 커요. Вот эта бесконечная вселенная, насколько она большая. 바다 안에도 큰 물고기 만들어 두셨다 Также и 그랬잖아요. море Он сотворил, вот большие рыбы. 창세기 1장에 큰 물고기도 만들었다 Да. 그랬잖아요. В Бытие 1 главе написано, что Он сотворил и большие 왜 рыбы. 그런 말씀들을 하시냐 그 말이에요. Зачем Богу нужно было сказать эти слова? 하나님이 크시다, 위대하시다는 걸 Чтобы 보여주는 거예요. показать величие Бога, да насколько Он велик, 큰 большой. 것을 만들 수 있는 분은 훨씬 더 큰 분이잖아요. То есть тот, кто может сотворить нечто большое, он намного велик. 그래서 하나님이 만드신 만물들은요 사람을 이끕니다. И поэтому создано Богом все творения, да, они привлекают людей. 제가 러시아 분들 굉장히 칭찬해주고 싶은 좋은 습관 한 가지. Вот есть, вот я очень хочу похвалить россиян за одну хорошую привычку. 산책이요, 산책. Когда они прогуливаются. 그 정말 좋은 Да. 습관이에요. Отлично, вот эта вот ходьба, прогулка, 내가 замечательная 사는 привычка. 세상을 Когда 가만히 ты 들여다보고 생각하게 하고요. благодаря этой прогулкам ты можешь внимательно оглянуться, посмотреть на мир, в 내 котором ты 인생을 живешь, 생각하게 하고요. подумаешь о своей жизни при 여러분 этом. 그렇게 좋은 습관을 모든 사람이 가지고 있는 나라는 거의 없습니다. Наверное, почти нет такой страны, чтобы вот весь народ почти, да, увлекался этой ходьбой, прогулкой и занимался этим. 위대한 사상가들 봐보세요. Вот посмотрите на известных и выдающихся идеологов. да. 10중8구는 산책하는 습관을 가지고 Вот, 있어요. скорее всего, у них была в жизни привычка прогуливаться, ходить. 그건 아주 좋은 И это 거예요. очень замечательно. 그런데 그런 좋은 것들을 가지고 Но имея все это хорошее, 하나님을 생각을 해봐요. вот подумать о Боге. 제가 여기 와서 참 신기했어요. Вот для меня было очень удивительно, приехав сюда. 지금 눈이 가득 Да, 왔잖아요. вот сейчас сколько много снега выпало. 나무는 다 죽은 것 Да. 같아요. И казалось, что деревья все мертвые стоят. 근데 봄이 되니까요. А когда наступает весна, 죽은 Да. 것 같던 나무에 조그만 움들이 다 돋아 있는 то есть на 거예요. деревьях, которые казались такими, они мертвыми, да, появляются почки, малюсенькие почки. 나중에 잎사귀가 Да, 무성해지잖아요. побеги, а потом это дерево будет покрыто листьями. 죽음이 있고 То есть есть смерть. 부활을 경험하도록 하나님이 모든 것을 만들어 두신 И Бог 거예요. это все для того, что сотворил, чтобы мы также поняли, что такое воскресенье. 우리는 저녁에 자요. Вечером мы засыпаем, 아침에 일어나요. утром встаем. 죽고 살아나는 것을 날마다 경험하면서도 То есть- 몰라요, То 사람들이. человек не осознает, что на самом деле он что переживает, да, вот эту смерть и воскресенье. 하나님이 만드신 모든 것들은 우리에게 하나님이 있다고 함성, 고함을 지르고 있어요. То есть все, что создано Богом в творении, они просто кричат нам о том, что есть Бог. 왜 진리에 관심이 없느냐? Вот почему человека не интересует 내 истина? 영혼에 왜 관심이 없는 줄 아세요? Вы знаете, почему у человека нет интереса к своей душе? 여러 가지 이유가 있겠지만 Конечно, можно найти разные причины. 내가 교회에 다녀요. Вот я хожу в церковь, 나 하나님 믿어요. я верую в Бога, 예수님도 믿어요. я верую в Иисуса Христа, 그런데 но 거듭나지 않아요. рождения свыше нет. 천국에 못 가요. Тогда я не пойду, не войду в Царство Небесное. 주된 이유가 뭘까요? И основная причина тогда в чем? 창세기 1장 1절이 안 믿어지니까 Потому 그러는 что он не 거예요. может поверить в то, что написано в Бытие 1 главе 1 стихе. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Вначале сотворил Бог небо и землю. 믿으십니까? А вы в это верите в это? 믿으면 왜 이렇게 살아요? Если верим, почему же так живем?
믿으면 Когда человек 내 уверует, 인생 내버려둘 수 없어요. он не может уже жизнь свою, да, пустить на самотек. 하나님이 계신다라는 것이 믿어진다면 Если он верит, что Бог есть, 그것 자체만으로도 인생은 확 바뀌게 돼 있어요. то только вот этим он может полностью поменять свою жизнь. 그렇지 않겠습니까? Разве не так? 하나님이 진짜 있다면 Если действительно есть Бог, 창세기 교회는 다니는데 아, 또 человек- 사실은 ходит в церковь, а на самом деле 하나님이 세상을 창조했다고 입술로는 말하고 귀로 들었는데 он может, да, говорить, что Бог сотворил этот мир и также слышал об этом, 이걸 깊이 생각해 본 적이 но 없어요. никогда не думал об этом глубоко. 보통 사람들이 그렇게 말하니까 나도 그렇게 말해요. Обычно люди же так говорят, поэтому я тоже говорю так. 그리고 나도 하나님 믿는다고 위로를 하는 И 거예요. поглаживаю себя, утешаю, что я же верую в Бога. 헛된 Но 위로입니다. это пустое утешение. 헛된 위로라는 거 어떻게 알아요? А как я узнаю, что это пустое утешение? 내가 하루를 살아가는 걸 보면 알아요. Я посмотрю на свою жизнь, ежедневную жизнь, как 내가 я прожил. 일주일을 살아가는 걸 보면 알아요. Я об этом узнаю, посмотрев, как я прожил 한 달 사는 неделю, 것 보면 알아요. либо как я прожил месяц. 무엇을 위해서 한 달 동안 사셨습니까? Для чего вы прожили этот месяц? 무엇을 하면서 사셨습니까? Что делая вы проживали? 그 중에 하나님과 관계된 게 뭐가 있어요? Было ли что среди этого связано с Богом? 교회 나간 거 말고, Ну, помимо того, что ходили в 성경 церковь, 읽은 거 말고, помимо того, что читали 기도한 거 Библию, 말고, помимо того, что молились. 실제 내 일상 생활에서 뭐가 하나님하고 관계가 있냐고요. Реально в своей жизни, что в моей жизни ежедневно было связано с Богом? 아무것도 없다면 А если ничего не было, 사실은 фактически 진실은 истина. 창세기 1장 1절 안 믿고 있는 거예요. Я не верю в эту истину, Бытие, 1 главу, 1 стих, 태초에 하나님이 천지를 창조했다. что вначале сотворил Бог небо и землю. 하나님이 정말로 계시다, 살아계신다는 생각을 안 하고 살아요. Человек живет абсолютно не думая о том, что действительно Бог есть. 내 일상생활이 하나님 앞에서 사는 것이라는 생각을 붙들고 있지 То 않잖아요. есть он не держится за эту мысль, да, что моя ежедневная жизнь, она проходит перед лицом Бога 만물을 통해서 через творение 그다음에 Божие. 성경을 통해서 사람을 이끕니다. И через Библию, да, все это притягивает нас. 성경은 사람을 끌어들이는 신비한 힘이 있어요. Вот есть удивительная сила, да, у Библии, да, как она может притягивать людей к себе. 왜? 성경은 하나님의 감동으로 기록됐기 Почему? 때문이에요. Потому что Библия написана под вдохновением Божьим. 그래서 Поэтому 성경은 인생에 대한 답이 들어 있습니다. и в Библии есть ответы на жизнь. 그래서 하나님 믿는 사람들은 이렇게 말해요. Поэтому верующие Бога людей говорят 내 так. 눈을 열어서 주의 기이한 법을 보게 하라 그러잖아요. Открой глаза, очи свои, и увиди, посмотри на таинство Божие. 주의 말씀에 놀라운 것들을 보게 해 주십시오. 알게 해 주십시오. И дай мне Бог познать или увидеть то, что относится к таинствам Божьим. 단순하게 성경을 읽는 습관으로 그치는 것이 아닙니다. То есть это не заканчивается только привычкой, да, прочитали Библию и все. 이 말씀에 놀라운 것이 무엇인지 내 눈으로 보게 해 주십시오. Дай мне, 경험하게 해 Господь, 주십시오. увидеть, да, что есть удивительно в этой книге, да, чтобы я это испытал в своей жизни. 이것이 살아있는 신앙인 거예요. Вот это можно сказать, что это живая вера. 죽은 신앙 붙들고 А когда держится за мертвую веру 믿음이 있노라고 말하지 마세요. и говорит, что есть вера, об этом он не должен говорить. 오늘 또 살아있는 신앙인가를 물으셔야 됩니다. И сегодня мы должны спрашивать, живая ли у меня вера? 오늘 본문의 이 얘기처럼 И как написано было в основном тексте сегодня, 내 죄를 대속하신 십자가의 사랑이 우리를 이끌어가요. вот эта любовь, которая искупила меня на кресте, она притягивает меня к себе. 우리는 십자가가 가장 강력한 무기인 줄 압니다. Мы знаем, что именно крест является самой сильной силой. 그리고 십자가로 우리는 싸워요. И мы сражаемся с помощью креста. 그 다음에 주님이 다시 오신다고 했잖아요. И сказано, что Господь вновь придет. 정말로 그렇게 생각하고 사세요? А вы действительно так думая живете? 재림에 동의하느냐 제가 이렇게 묻는 게 То есть я не 아니에요. говорю, вы согласны со вторым пришествием или нет. 정말로 주님이 오신다고 생각하면서 오늘을 살아가냐 그 말이에요. Просто вопрос, вот сегодня вы проживаете, действительно думаете, что придет Господь во второй 정말 раз? 주님 기다리세요? Действительно вы ожидаете второго пришествия? 재림의 확실함은요. Вот это вот утверждение во втором пришествии, 우리 시대 재림의 임박함이라는 거는요. и когда в наше время говорили, что приближается второе пришествие, 더욱더 강조될 필요가 и 있어요. более, наверное, стоит именно на этом акцентировать.
초림이 역사적 사실이었던 것처럼 Так же, как вот это первое пришествие Иисуса Христа было уже историческим фактом, 재림도 역사적 사실일 거예요. также и второе пришествие будет историческим фактом. 거듭난 사람은 재림의 확실함을 믿어요. Вот рожденный свыше человек верит, да, что точно будет второе 그때가 пришествие, 가까움을 알아요. и знает о том, что приближается это 그러니까 время, 삶이 다르지요. и поэтому живет по-другому. 내 생활이 재림과 무슨 관계가 있는가? И моя жизнь какое отношение имеет ко второму пришествию? 그냥 성경 지식으로 просто- 이론으로 알고 있는 재림인지 Это пришествие только связано, оно как бы в виде знаний каких-то, осознания того, что будет это и все. 내 일상생활과 연결된 그 재림을 알고 있는지 Но знаю ли я о этом втором пришествии, да, связывая с моей ежедневной жизнью? 이건 중대한 Это 문제예요. важнейший вопрос. 잠깐 후면 오시리가 오신다고 했습니다. Вот, скоро придет, грядущий придет, он 지체하지 않는다고 했어요. не замедлит. 요한계시록 마지막 기억하잖아요. Вы же помните последние слова 내가 в 진실로 속히 Откровении. 오리라. Вот, скоро приду. 자, 그럴 때 Ей 그리스도인의 приду, 대답은요? гряду, и тогда христиане отвечают, 요한과 같아요. как Иоанн должен 아멘 ответить. 주 예수여 Аминь. 오시옵소서. Ей, гряди скоро, Господь. 언제든지 주님 맞을 준비하고 있는 거잖아요. То есть он всегда готов к встрече с Господом. 지금 주님 오시면 괜찮겠습니까? Ничего, если Господь сейчас придет. 어떠세요? Как насчет вас? 교회 오느라고 설거지 안 했는데 Вот я же не помыл 오늘 посуду 오시더라도 저녁 때 오세요. перед тем, как прийти в церковь. Если хочешь прийти, Господь, можешь ты вечером прийти. 제가 어느 형제하고 갈등하고 있는데 Либо я сейчас 다투고 있는데 конфликтую с каким-то братом и в ссоре с ним 다음 сейчас. 주에 오세요. Господь, приди в следующую неделю. 그때까지는 화해하고 용서하려고요. Я же до этого времени хочу помириться с ними, простить. 뭔가 미련 남은 거 있어요? Если какая-то глупость еще осталась. 내 가족 누구 구원 안 받았는데 조금만 늦게 오세요. У нас кто-то в семье еще не спасся. Ты не можешь чуть-чуть замедлить. 지금 그 가족을 위해서 뭘 하는데요? А что ты сейчас делаешь для этой семьи тогда? 재림을 확실하게 믿는다면, Если ты точно веруешь во второе пришествие. 시간이 없다는 거 믿는다면 뭐 Если 하시는데요? веришь, что некогда тебе, тогда чем ты сейчас занимаешься? 우리가 재림을 믿는다고 입술로 말하는 것이 То, что мы говорим устами, что веруем во второе пришествие, 정말 유감스럽지만 действительно, очень извиняюсь перед вами, но 적지 않게는 거짓이다 그 말이에요. то есть, 적지 않게 거짓이다고요. зачастую это ложь. 그것이 진실한 고백이에요. Вот это истина, вот это правдивая исповедь, признание. Как вы думаете? 많은 거짓이 섞여 있습니다. Много лжи смешано бывает. 많은 위선이 섞여 И 있다고요. много лицемерия смешано. 교회를 통해서요. Вы знаете, 사람을 또 이끄셔요. также и церковь может привлекать людей. 교회는 세상과 달라야 됩니다. Церковь поэтому должна отличаться от этого мира. 초대교회 성도들은요. Верующие первых ранних церквей, 말씀의 가르침을 받고 они бы научались через слово, 교제하고 находились в общении 서로 사랑했을 뿐만 아니라 и не только любили друг друга. 그들의 삶은 교회 밖의 사람들에게 칭찬을 받았다. То есть вот как они жили, да, вот из-за этого люди вне церкви хвалили их. 그래서 주께서 구원받은 사람을 И поэтому 날마다 Господь 더하시니라. ежедневно прилагал спасаемых 우리 людей. 교회에 날마다 구원받은 사람이 더해집니까? Вот наша церковь прилагается ежедневно спасаемые люди. 한 달에 한 명만 더해줘도 감사하겠네요. Мы были благодарны хотя бы, если бы один человек спасался в нашей церкви месяц. 우리가 이렇게 모일 때까지요. Вот до того, как мы вот так собирались, стали собираться. 1년에 한 명, Хотя в году один раз, 혹은 2명. один человек, либо два 세월이 человека. 지나서 이만큼 모인 Да. 거예요. И вот прошло время, и мы стали вот в таком количестве 근데 собираться. 처음에 성도들이 모였을 때는요. Но вначале, когда верующие собирались, 주께서 날마다 구원받은 사람을 더했다. святые собирались в Библии, да, Господь ежедневно прилагал спасаемых. 우리가 구원을 받았을지라도 Даже если мы получили спасение, 부족해도 우리는 한참 부족하다는 거 알아야 돼요. мы должны знать, что если чего-то не хватает, очень много не хватает чего. Недостаточно. 주님의 역사를 보지 못한다면 Если мы также не увидим действия Господа 우리가 нашего, 교회로 모이는 이유가 тогда зачем мы собираемся в церковь? 있겠습니까? Зачем, если мы не станем очевидцами 하나님은 действий Господа? 교회를 통해서 А ведь Бог через церковь 사람들을 구원해 나가셔요. спасает людей. 근데 교회에 Но когда в церкви 구원의 역사가 нет действия спасения,
거의 나타나지 않고 почти не происходит этого. 구원받고 새로운 삶을 사는 사람이 눈에 보이지 않는다면 Не видим своими глазами людей, спасенных, живущих новой жизнью. 무슨 교회예요? Тогда это что за церковь? 우리는 복음이 있다고요? У нас что, есть благая 우리는 весть? 생명이 있다고요? У нас есть жизнь? 부끄러운 말에 불과합니다. Тогда это будет постыдными словами только. 그리스도인 개인도 그렇고 교회도 Это 마찬가지예요. касается каждого христианина и всей церкви. 초대 교회가 가지고 있었던 것, Что же было в первых ранних церквах? 그들은 구별되는 힘이 있었어요, 세상과. У них была вот эта отделенная сила, они имели силу отделяться от этого мира. 그래서 세상에 대해서 저항력을 가지고 있었다 그 Поэтому у них 말입니다. была сила сопротивления к этому миру. 사도행전 5장 13절에요. В 5:13 деяниях, 그들이 달라도 너무 세상 사람과 달랐기 때문에 поскольку они отличались и очень сильно отличались от мирских людей, 백성들이 그들과 상종하는 사람들이 없었다 그랬어요. то есть не было такого, чтобы народ общался с ними. 그렇지만 почти. 백성들이 그들을 칭찬했다고 되어 Но тем 있거든요. не менее, вот эти люди, народ, да, хвалил их. 세상 사람들이 그들이 우리와 다르다는 걸 너무 잘 아는 거예요. То есть мирские люди слишком хорошо знали о том, что 그리고 люди в церкви отличаются от 그들의 них. 삶에 대해서는 아주 칭찬, 박수 쳐줬다 그 И 말이에요. буквально аплодировали, хвалили за их жизнь. 그 다음에 교회는요, Затем церковь 끌어당기는 힘도 있어요. 초대교회 имеет 당시에. притягательную силу, начиная с первых ранних 그리고 церквей. 얼마나 고난이 И 많았습니까? сколько было скорбей у них, 목숨을 잃고 да? 재산을 잃고 Жизнь теряли, состояние теряли, 사는 곳에서 쫓겨나고 когда их изгоняли из мест, где они жили. 그런데 고난을 기쁘게 극복하는 힘도 Но у них 있었어요. была также большая сила преодоления вот этих вот трудностей. 목숨을 걸고 아니, когда- 복음을 증거하는 사람들이 됐잖아요. Они стали людьми, которые полагали жизнь свою, но 교회 благовествовали. 안에서는 오직 그리스도를 높이려는 열정으로 가득했잖아요. И церкви были наполнены вот этим энтузиазмом, чтобы возвышался только Господь Бог. 그리고 Господь. 아무도 자기 소유를 자기 것이라고 하지 않았다. И никто не считал свое имение или состояние своим. 공동체 정신이 아주 강했어요. То есть вот это был сильный дух сообщества людей. 거기에 이기주의가 들어갈 자리가 И там не 없었습니다. было места, чтобы вошел эгоизм там. 주님의 주인 되심도 인정을 했어요. Они также признавали, что Господь является их Господом. 열정도 있었어요. И была вот эта энтузиазм, пыл, страсть была. 하나님이 기뻐하시는 거. То, что угодно Богу, 능력은 하나님께 있어요. а сила-то у Бога. 우리는 아, 우리는 적은 능력을 가지고 있을 수 있어요. Мы можем также иметь малую силу. 근데 빌라델피아 교회 이런 말씀하셔요. Но какие слова были сказаны в Филадельфийской церкви? 적은 능력을 가지고도 내 말을 지켰다. То есть, имея малую силу, они соблюдали Слово Мое. 내 이름을 배반하지 않았다 То есть, они 그랬거든요. не предали Моего имени. 적은 능력을 가졌을지라도 Даже имея маленькую силу, 혹은 능력이 없을지라도 либо даже если нет этой силы, 지혜가 없을지라도 нет мудрости, 그리스도인은 한 가지는 확실해야 돼요. но христиане должны утвердиться хотя бы в одном 하나님 должны, 말씀에 순종하고 살다가 주님 만나겠다. что я буду жить в послушании Слову Божьему, да, и встрече с Господом. 세상 사람들이 그런 우리를 바보라고 해도 Пусть они мирские люди скажут про нас таких, что мы 그래도 глупые, 나는 주님 말씀에 순종하고 살겠다. 요거 한 가지는 확실해야죠. глупые, да, но все равно я буду твердо держаться утверждения, что я буду жить, соблюдая Слово. 그리고 그런 성도들을 통해서 사람들을 이끌어 가셨습니다. И вот через такие как раз верующие святые, они привлекали людей. 바나바는요. Варнава, 착한 사람이라 он был 그랬어요. хорошим человеком. 성령과 믿음이 충만했다 Он был 그랬어요. полон Духа Святого и веры. 이에 큰 무리가 죽게 더하더라. И через него огромное количество людей прибавлялось Богу. 하나님이 어떤 사람을 통해서 다른 사람을 이끄느냐 하는 거 중요한 겁니다. Поэтому очень важно, да, вот через каких людей Бог привлекает людей к себе. 베드로는 사람 낚는 어부가 됐잖아요. Вот Петр, да, стал ловцом человеков. 사람의 인격이 사람을 끌어당기는 거예요. Именно личность человека, она притягивает людей. 나는 그리스도인으로서 어떤 양심과 어떤 인품을 가지고 있느냐? Вот будучи христианином, какая у меня есть совесть, да, вот какую личность я представляю. 많은 사람을 옳은 대로 돌아오게 하는 자는 별과 같이 비추리라 И 그랬잖아요. разумно будет сиять, как светило, обращающееся многих людей 여러분, к Господу. 거듭난 한 사람에게는요. Вот у рожденного свыше одного человека 많은 사람들을 옳은 대로 인도하는 능력이 더해질 수 있어요. может прибавиться сила, да, для того, чтобы привлечь людей к правде. 좋은 땅에 뿌리웠다는 것은 И то, что семя попало на добрую почву, 100배, 60배, 60, 30배 결실하느니라. 30 раз принесли плоды, да?
100배 결실할 수 있는 능력이 주어져 있다 그 То 말이에요. есть имеется в виду, что дана эта сила принести плоды в 100 раз. 그래서 복음을 전하는 발이 되었을 때 그와 같은 역사가 Да. 뒤따라오는 И 거예요. вот это как раз и происходит, когда ноги станут 물론 благовествующими. 복음에 합당하게 살아가는 삶 속에서입니다. Конечно, при этом нужно жить достойно этой благовестия. 그래서 하나님이 끌어당기시는데 이걸 방해하는 것들이 И вот то, что мешает, да, то, что притягивает Бога, да, 내 욕심, это плоть моя, 죄의 정욕입니다. это похоть, греховная похоть, 그다음에 자기 помышления 생각이에요. 자기 생각. и свои мысли человеческие. 하나님은 인간의 자유의지를 존중하시지만은 Вот Бог уважает, да, у человека силу воли, 사람은 волю, 거부할 수도 있어요. но человек может отвергать это. 아담에게 선악과를 먹지 말라 그랬어요. Вот Адам было сказано, не ешь плоды от дерева познания добра и 아담은 зла. 두 가지 선택의 길이 있었던 То есть у 겁니다. Адама было два пути, да, выбора. 먹을 수도 Он 있었고 мог есть плод, 안 먹을 수도 а мог 있었어요. и не есть плод. 하나님은 선택할 수 있는 의지를 주신 Вот Бог 거잖아요. дал ему волю, да, чтобы он мог сделать 그래서 выбор. 자기 인생에 대한 책임은 자기가 지는 И 거예요. поэтому каждый человек отвечает за свою жизнь. 지금 내 모습은 나의 모든 선택의 총합입니다. Поэтому сейчас, какой я стал, это на самом деле итог всех моих жизненных выборов. 내 да. 인격과 나의 나된 것은 И то, что я сейчас имею такую личность, таким, каким я стал, 내가 태어나서부터 지금까지 했던 크고 작은 это 선택의 все 결과물인 거예요. благодаря всем моим выборам, большим или малым, которые я делал от рождения до сих пор. 자기 인생에 대한 책임이 분명하게 있는 겁니다. Поэтому каждый точно отвечает сам за свою жизнь. 자, 그래서 자유의지를 주셨다 그 말은 И то, что он дал вот эту свободу воли, 선택에 대한 책임도 있다는 걸 얘기하신 здесь говорится о 겁니다. том, что ты отвечаешь также за свой выбор. 그 다음에 세상의 많은 것들이 방해물이 되죠. И также все, много что есть в этом мире, тоже могут стать препятствиями. 마귀의 속임수, Это вот уловки дьявола. 사람이 손으로 만든 것들, И то, что человек своими руками создает. 결국 누구에게 이끌림을 받아야 되느냐 이 문제 생각해야 Теперь 됩니다. нужно еще подумать о том, кто же должен меня привлекать. 말씀드린 Или 대로 к чему. Вот как я говорил, 인생은 십자가에 끌려서 살아야 돼요. мы должны жить так, чтобы крест нас привлекал к себе. 십자가의 사랑에 이끌려서 살아야 Мы 됩니다. должны жить, будучи... 그리스도의 사랑에 이끌려서 살아야 То есть 됩니다. именно любовь на кресте должна привлекать людей. 고린도후서 5장 14절에 Во 2 Коринфянам 5:14, 그리스도의 사랑이 우리를 강권하시는도다. а там есть такая фраза, что любовь Христова объемлет нас. 우리가 생각한데 한 사람이 모든 사람을 대신해서 죽었은즉 И как мы думаем, что как один человек умер за всех людей, 모든 사람이 죽은 것이라. так и за всех людей он умер. 예수 그리스도께서 То есть вот Иисус Христос, 모든 사람의 죄를 대속하기 위해서 돌아가셨잖아요. 피 흘리시고. вот так же вот умер, да, за всех людей, пролив свою кровь. 로마서 5장에 보면은 И к 이 римлянам, 십자가의 희생적인 죽음을 통해서 하나님이 사랑을 확증했다고 했거든요. и к римлянам 5 главе написано, что любовь подтвердил эту через жертву Иисуса Христа, когда Он умер за всех людей. 그 그리스도의 사랑이 우리를 강권하시는도다. И, 강력하게 и 권면한다는 так же, 거죠. как и эта любовь Христова, всеобъемлет нас, вот как бы силой советует нам, 예수 назидает. 그리스도를 따라간다는 것은 И поэтому следовать за Христом, 십자가를 따라간다는 это 거예요. следовать за крестом Его, так? 그리고 주님의 말씀과 주님에게 이끌려야 돼요. И нужно, чтобы именно Слово Божие, оно влекло нас. 그러려면 주님을 먼저 알아야 되죠. А для этого нужно сначала знать о Господе. 이사야 성경 11장에 주님은 기묘자, 놀라운 분이라고 В 되어 11 главе 있거든요. Исаии написано, что Господь наш чудный. 그래서 사람을 끄는 힘이 있는 И 거예요. поэтому у Него есть притягательная сила. 우리는 성경을 통해서 예수님의 탄생에 대해서, Через Библию мы знаем о Рождестве Христовом, 죽음과 부활에 да, 대해서, о смерти, о Его 그의 воскресении, 승천에 대해서, о Его воскресении, о 그리고 вознесении 재림하신다는 것에 대해서 и о том, что Он придет во второй 그건 раз. 충분히 우리의 주목을 끕니다. Вот это все вполне привлекает людей. 우리는 천지 만물과 성경을 통해서 계속해서 하나님을 알아가야 되는 거예요. И поэтому мы должны постоянно познавать Бога через все творение Божие, через 그럼 Библию. 하나님이 얼마나 무궁무한하신지 알아요. И тогда узнаем, насколько Бог безграничен, нет предела. 내가 성경을 안다는 말이 얼마나 우스운 말인지 알게 돼요. И поскольку я знаю, то, что я знаю Библию, я узнаю, насколько это замечательные 여러분 слова. 세상의 책을 100번 읽어보세요. Вот попробуйте 100 раз прочитать мирские 어떤 книги, 사상 철학을 100번 읽어보세요. либо какую-то философию какого-то идеолога 100 раз прочитайте.
훤히 알게 돼. 훤히 알아. И вы можете прекрасно знать все хорошо. Специалист. Буквально специалистом 이렇게 되는 станете. 거죠. Так ведь? 어떤 책 100번 읽으면 그 책에 대해서 그야말로 전문가 되는 거잖아요. Действительно становимся специалистом, если прочитаем книгу какого-то автора 100 근데 раз. 성경을 읽으면 А вот когда Библию читаем, 성경 100번 읽었어요. вот представим, 100 раз человек 다 перечитал, 외웠어요. буквально выучил наизусть, 그러면은 и тогда 독도르입니까? он что, становится доктором наук, 스페셜리스트입니까? специалистом становится. 성경 박사고 성경의 전문가라고 이름 붙인 사람들은 부끄러워할 줄 알아야 돼요. И должны те люди, которые считают себя специалистом по Библии, либо доктором богословия, должны им стыдно быть. 정말 부끄러워할 줄 알아야 됩니다. Действительно должно быть им стыдно. 예수님은 겸손하고 온유하신 Иисус был 분이었어요. смирен и кроток. 성경을 кроток. 읽으면 읽을수록 То есть, чем больше будем читать Библию, 겸손하신 예수님을 만나기 때문에 поскольку мы там встречаемся с Иисусом смиренным, 신앙이 진보하면 성숙할수록 и чем больше у тебя растет вера, достигая зрелости, 더욱더 겸손해지는 거예요. человек становится более смиренным, наоборот. 더욱더 겸손하게 만드는 책이에요. Эта книга действительно смиряет человека больше. 근데 겸손하지 않은 수많은 사람들이 있잖아요. Но есть огромное количество людей, которые так и не достигли этого смирения. 대표적인 사람이 목사들, Это яркий пример, это пасторы, 신학 박사들. доктора богословия. 신학의 박사가 어디가 있어요? А где эти есть доктора богословия? 성경은요. Ведь Библия, 알면 알수록 чем больше ты ее узнаешь, 내가 эту книгу, 정말 성경을 모르는구나라고 наоборот, ты приходишь к 자백할 выводу, 수밖에 없어요. ничего не остается, как признать, я абсолютно ничего не знаю, оказывается. 잘못 읽으니까 А когда неправильно еще читают, 내가 성경을 잘한다고 얘기를 해요. они думают, наоборот, что они хорошо знают Библию. 자기가 성경의 전문가래요. Они говорят, я специалист по Библии. 그거는 성경을 잘못 읽은 거 오독입니다. А это, 오독. наоборот, это неправильное чтение Библии, ты неправильно читаешь. 주님의 말씀에 이끌린 사람은요. И если человека привлекает Слово Господа, 겸손이에요. он придет только к смирению. 바울이 성경 14권을 썼잖아요. 14 книг написал Павел апостол. 얼마나 да? 대단한 사람입니까? Он же 우리 в 보기에. наших глазах выдающийся человек, так ведь? 근데 바울이 사역을 시작할 때 편지를 쓸 때에 Но когда Павел в начале своего служения писал послание, 사도들 중에서 자신이 가장 작다 он 그랬어요. считал себя наименьшим среди апостолов. 시간 좀 지나니까요. 그 다음에 뭐라 그랬어요? потом проходит чуть время, что он говорит о себе? 지극히 작은 성도보다 더 작은 나라 그랬어요. Он говорит, что я самый наименьший всех святых. 하나님을 알면 알수록 자기가 얼마나 보잘것없는 존재인지 알아가는 То 거예요. есть, чем больше познавал Бога, он понимал, да, насколько он ничтожный. 죽기 전에 뭐라 그래요? А перед смертью что он сказал? 나는 죄인 중에 괴수라 Я 그래요. грешный из грешников. 나는 죄인 중에 괴수라 Я 그래요. грешный из грешников, 내가 говорит. 가장 큰 죄인이라 그래요. То есть, считал себя самым большим грешником. 하나님에 대해서 올바로 이해했기 때문이에요. Он правильно понимал о Боге, вот поэтому так говорил. 우리 시대에 그렇게 말하는 사람들이 거의 В 없어요. наше время почти нет таких людей, которые бы так признавались. 성경 안다고 자랑하고요. Хвалятся тем, что знают Библию, 성경 박사라고 하고요. говорят, что они доктора богословия, профессор. 성경의 깊은 것을 모르니까 그따위 소리 하고 있는 Они 거예요. говорят такие подобные слова, поскольку не знают глубину этой книги Библии. 물 위에서만 놀아요. 물 Они только 위에서만. на поверхности воды. 물속 깊은 곳에 Да. 들어가 본 적이 없는 Ни 거예요. разу они не были в глубине этой воды. 그러니까 자신을 높여요. Поэтому себя возвышают. 진짜는요. А ведь по-настоящему 요한과 같아요. 세례 요한. он должен быть как Иоанн Креститель, 자, 그는 흥하여야 되겠고 что ему нужно возрастать, 나는 쇠하여야 а мне 되리라. умоляться. 예수 그리스도가 오시면은요. И когда придет Господь Иисус, 예수 그리스도가 내 안에 오시면 когда придет ко мне, 나는 어때요? я что? 시간이 지날수록 점점 작아져요. Чем больше проходит время, становлюсь все маленьким, меньшим и меньшим. 예수 그리스도는 А Иисус Христос 내 안에서 점점 커져가는 거예요. становится все большим во мне. 겸손할 수밖에요. И поэтому ничего не остается, как быть смирением. 우주 만물을 창조하시고 Тот, который сотворил Вселенную и все, 구속자이시고 Искупитель 역사의 наш, 통치자이신데 который правит всей историей. 내가 그 앞에 섰는데 И я вот стою перед Ним. 예수님이나 하나님 만난 사람들 성경에 보세요. Посмотрите на личности, которые встречались с Богом, с Иисусом Христом. 낯빛이 하얘지고요. Когда у них лицо становилось белым, 무릎 꿇는 정도가 아니라 바닥에 납작하게 엎드렸다고 они 돼 не то, что 있어요. пали на колени становились, они буквально падали навзничь на пол.
на 우리가 землю. 앉아 있는 것도 죄송하죠. И даже вот то, что мы сидим, это уже как-то неудобно. 하나님 이 자리에 오시면은요, Если Господь придет в это место, 우리가 얼마나 낮아요? насколько мы должны смириться? 땅바닥에 납작 엎드려도 더 내려가야 Да? 돼요. Даже вот навзничь ляжем на пол, да нужно еще ниже опуститься. 자, 그래서 주님의 말씀과 주님에게 이끌려 살아야 됩니다. Итак, мы должны жить, имея вот эту притягательную силу в виде слова 사람들이 Его, 하나님을 말하지만 Господа. 하나님이 얼마나 위대하신 분인지를 생각지 않아요. Люди 몰라요. говорят о Боге, но почему-то не знают, насколько Бог выдающийся просто, великий. 창조주이시다 한마디만 생각해봐요. 창조주. Даже над одним словом только подумать, что Он Творец, Создатель. 창조주하고 나 한번 비교해 보세요. Вот сравните, да, с Создателем и с собою одним. 오죽하면 Более того, 인생은 наша жизнь, 티끌과 같다. она 티끌과. как вот прах какой-то, как пыль. 아브라함이 하나님 만났을 때에 Когда Бог встретился с Авраамом, ой, 티끌과- Авраам встретился с Богом, 티끌과 같은 나라도 он сказал, что даже я как прах, да? 먼지보다 못하다 그 То 말이에요. есть он 자기는 хуже 하나님 앞에 섰을 пыли, да, 때는 он перед Богом, он так себя считал Авраам. 이제 하나님께서는 Поэтому Бог 사람들을 하나님께로 이끄시려고 합니다. хочет привлечь к себе людей. 하나님이 짐승들을 만드시고요. Когда Бог сотворил зверей, животных, 아담에게 전부 다 이끌어 갔잖아요. Он всех их привел к Адаму, да? 하와도 Также и Ева. 아담에게로 이끌어 가셨습니다. Она была приведена к Адаму. 항상 하나님은 이끌어 가시는 То есть 분이에요. всегда Бог кого-то приводит. 아담과 하와를 만드신 다음에 После сотворения Авраама, то есть Адама и Евы, 에덴 동산으로 이끌어 가신 Он же 거예요. привел их в Эдемский сад. 한 사람이 구원받으면 То есть когда один получает спасение, 교회로 이끌어 가신다는 거. Бог приводит их в церковь, 거듭난 무리 가운데로 이끌어 чтобы 가셔요. он находился среди рожденных свыше людей. 내가 신앙생활하는 교회 안에 내 주변을 돌아보세요. Вот если оглянуться, да, вокруг, да, вот там на церковь, где я провожу духовную жизнь, 내가 거듭난 사람들에게 둘러싸여 있는지 вот действительно ли я окружен рожденными свыше людьми, 교회 다니는 사람들에게 둘러싸여 있는지 либо просто прихожанами церкви, которые ходят в 교회 церковь. 다니는 사람에게 둘러싸여 있으면 그거는 거짓된 믿음이에요. 거짓된 믿음. Если я окружен прихожанами церкви, тогда речь идет о ложной вере. 성령의 역사가 없었던 거예요. Это говорится о том, что говорится об отсутствии действия Святого 복음을 Духа. 믿을 때 내게 오신 성령은 Потому что Дух Святой, который приходит ко мне, когда я уверовал в 나를 Евангелие, 어디로 끌고 가요? куда ведет меня? 성령을 소유한 거듭난 사람들 무리 속으로 나를 끌고 가는 거예요. Он ведет к рожденным свыше людям, которые имеют вот эту Духа Святого. 교회 다니는데 하나님 믿는데 그런 일이 내 삶 속에서 이루어지지 않았다? Я хожу в церковь, я верую в Бога, но вот этого не происходит в моей жизни. Это о чем говорит? 왜 그런 일이 안 일어났을까요? Почему этого не произошло? 성령을 소유하지 않았기 Потому 때문에. что я так не имею этого Духа 즉, Святого. 거듭난 적이 없기 때문에 То 그런 есть 거예요. не было рождения свыше. 이끌림을 받지 못한 거예요, 그게. Потому что меня никто не привел никуда. Вот о чем идет речь. 그리고 한 사람이 구원을 받으면 Также, когда один получает спасение, 깊은 신앙으로 이끌어가요. то есть Бог ведет его к глубокой вере. 히브리서 11장에 믿음 얘기하잖아요. В 11 главе к евреям говорится о вере. 첫 번째 나오는 사람이 Первая личность, упоминаем там, 아벨이잖아요. это Авель. 구원 얻은 믿음을 얘기하고 있는 Здесь 거예요. через него говорится о спасенной вере. 그 다음에 나오는 사람이 누구예요? Затем следующий, кто упоминается? 에녹이잖아요. Енох. 에녹은요, 하나님과 300년 동안 동행하고 300 лет. 하나님이 데려가셨잖아요. 죽음 보지 Енох 않고. ходил пред Богом, так и вкусив смерти, Бог его забрал. 한 사람이 구원을 받으면 То есть, когда один получает 그 다음에 спасение, 에녹과 같아지는데 затем он должен уподобиться Еноху. 하나님과 동행하게 돼 있다 그 То 말이에요. есть, будет ходить пред 그게 Богом. 믿음이에요. В этом есть 그 вера. 다음에 노아가 나와요. Затем Ной упоминается. 노아는 А Ной, 홍수를 대비해서 방주를 지었잖아요. вот для того, чтобы подготовиться к потопу, строил ковчег. 그냥 방주만 지었던 건 아니에요. И не просто строил ковчег только. 신약 성경 서신서에 보면 의를 전파도 했다 В 그랬거든요. новозаветных посланиях написано, что Ной проповедовал правду. 그러니까 방주를 지었다 그 말은 하나님과 동역했다 그 А 말이에요. то, что строил ковчег, это говорит о том, что он был соработником Божьим. 여러분 이 순서 기억하세요. Запомните вот этот порядок. 그러니까 사람으로 기억해도 돼요. Можно в виде людей запомнить. 구원, Спасение, 동행, хождение перед Богом, 동역. быть соработником 그 Божьим. 다음에 나중에 아브라함, 사라, 야곱은요. А затем вот это потом уже Авраам, Сара и Яков.
뭐 했어요? Они чем занимались? 장막에서 살았다. Они жили в шатрах. 하나님이 주시는 성을 Да. 바라보고 살았다 Они 그랬잖아요. взирали на город, который Бог им обещал, и жили в 천국을 шатрах. 소망하고 산 거예요. То есть они жили, надеясь на Царство 이게 Небесное. 그리스도인의 삶입니다. Вот 그게 какая 믿음입니다. жизнь должна быть у христиан, в этом вера. 구원 받았느냐? Получил спасение? 그걸 어떻게 알아요? Как можем узнать об 내가 этом? 구원받은 사람과 동행하고 있느냐? Вот я хожу ли вместе со спасенными людьми? 그 다음에 내가 복음을 위해서 전하기 위해서 동역하고 있느냐? И являюсь ли соработником в деле Божьем для благовествования? 내가 이런 삶을 사는 이유가 뭐냐? И почему я живу такой жизнью? 나는 천국을 소망하기 때문에 인내하고 살고 있다. Я живу с терпением, потому что уповаю на Царство Небесное. 이거 있어야 되죠. Вот это должно 이게 быть. 진짜 그리스도인이에요. 진짜 Это 그리스도인. настоящий уже 그게 христианин. 뭔지 모르겠다고요? А когда я не знаю, что 나 это, 들어본 적 없다고요? я вообще об этом ни разу не 그 слышал, 어디로 이끌렸는데요? значит, кто, куда тебя вел? 엘리야를 하늘로 올리고자 할 때에 Когда Бог хотел вознести Илию, 엘리사를 데리고 이리저리 다니는 거예요. сначала Илия с Елисеем ходил везде до этого, да, по всем этим 열왕기하 2장에 보면은 во второй, 열왕기하 2장 4 царство, во второй главе, 처음에는 엘리사를 데리고 길갈로 갔다 그랬거든요. Илия вначале с Елисеем оказался в Гилгале. 아니 엘리사한테 맡겨주면 되지 왜 여기저기 데리고 다녀요? Нужно было сразу все поручить Елисею, да, и все. А зачем нужно было его водить повсюду? 길갈이 어떤 곳이죠? А Гилгал, что это за место? 가나안에 들어와 가지고 이스라엘 백성들이 처음으로 할례를 받은 거예요. Это в том месте впервые израильский народ, попав в ханаанскую землю, был обрезан 하나님의 백성이 된 и 겁니다. стал Божьим народом. 탄생, 거듭남, 구원이에요. То есть здесь мы должны увидеть рождение, то есть рождение свыше и потом спасение. 그 다음에 베델로 끌고 갔어요. А затем он привел его в Вефиль. 베델이 무슨 말이에요? А что означает Вефиль слово? 하나님의 집이에요. Это дом Божий, так? 한 영혼이 태어나면 거듭나면 Итак, когда рождается одна душа, один человек рождается 하나님의 집 свыше, 교회로 이끌림을 받는 거예요. Бог приводит его в дом Божий, в церковь. 그 다음에는요. А затем куда 또 повел? 여리고로 데리고 가는 В 거예요. Иерихон его приводит. 여리고는 А Иерихон это 가나안 들어갈 때 첫 번째로 전쟁했던 장소잖아요. первый город, который нужно было завоевать израильтянам перед тем, как войти в Ханаан. 그리스도인의 삶은 영적인 전투라는 것을 얘기하고 있는 Тем самым 겁니다. говорится о том, что жизнь христиан сопровождается духовной войной. 자, 그 다음에 요단으로 데리고 А 가잖아요. затем приводит Иордан. 요단은 죽음을 의미하죠. А Иордан символизировал смерть. 복음을 위해서 헌신하고 Когда 죽는 ты 데까지 나아가는 걸 얘기하는 Живешь 거잖아요. посвященной жизнью, да, ради благовестия и доходишь даже, готов даже умереть. 우리는 그런 각오를 가지고 주님을 따라갑니다. Вот с такой готовностью мы следуем за Господом. 그게 진짜 그리스도인의 모습인 И 거예요. можем сказать, что это образ настоящего христианина. 성경은 계속 우리가 더욱더 하나님의 깊은 곳으로 끌린다고 얘기합니다. И Библия говорит, что 하나님의 깊은 곳으로. мы вообще идем туда, где еще больше, чтобы мы угодили Богу. 아가서에 В 보면은 книге «Песни песней» 솔로몬은 예수님의 그림자고 술람미 여인은 교회의 그림자잖아요. Соломон является прообразом церкви, а Суламита является, Соломон является прообразом Иисуса Христа, а Суламита прообразом церкви. 두 사람의 사랑이 그려져 있는데 И там вот нарисована любовь, 아가서 описана 1장 любовь 2절에는요. между ними. В первой главе, во втором стихе «Песни 처음에는 입을 песней» 입 맞췄다 그랬어요. 입 сначала 맞췄다. они целовались, лобызались. 입 맞췄으니까 그 다음에는요. А если поцеловались, 2장에 потом... 보면 침실로 들어갔다 А во 그랬어요. втором главе написано, что они вошли в ложе, 더 깊어졌지요? то есть пошли глубже 그 отношения. 다음에 2장 4절에는 А во второй главе 4 стихе 잔치집이에요. они 잔치집으로 갔다 оказались 그랬어요. в доме 혼인잔치가 пира. 열리는 거예요. То есть брачный пир открывается. 그리고 나서 어때요? А потом уже 평탄한 길을 갔다 они 그랬어요. пошли по ровной дороге. 근데 4장에 А 가면은요. уже в 4 главе 험악하고 높은 길도 갔다고 돼 они 있어요. шли также по опасной, возвышенной дороге. 신앙이 평탄할 때도 있어요. То есть бывает, что да, в нашей жизни, вере бывают 근데 ровные пути, 신앙생활이 험악할 때도 но 있어요. бывают такие опасные пути, дороги в нашей духовной 여러 가지 жизни. 어려움과 고난 가운데 처할 때도 많아요. И часто бывает так, что будем мы и в разных трудностях, скорбях. 그런 모든 경험을 통해서 하나님은 뭘 하시는 거예요? И что же Бог делает, да, когда мы проходим через весь этот опыт? 아가서 7장에 가면은요. Как в 7 главе «Песни песней», 포도원을 개척했다 то, что 그랬어요. там уже они будут разрабатывать вот этот сад виноградный. 교회가 하나님의 포도원이에요. И церковь как раз является виноградником Божьим. 점점 구원받은 사람들이 늘어나는 거예요. Это означает, что больше и больше должно
должны быть спасенные люди. 하나님이 이끄시는 데는요, 분명한 어떤 과정들이 존재한다는 거예요. Когда Бог ведет, да, и вот явно существуют какие-то процессы. 내가 구원받았다. Я получил спасение. 비약적으로 갑자기 천국에 들어간다 그런 거 И такого 없어요. нет, чтобы я раз сделал прыжок и оказался в Царстве Небесном. 일정한 과정들을 거쳐가는 Но я 겁니다. должен пройти 거쳐가는 거. через определенные процессы. 그런 Прохожу. 과정 속에서 내 믿음을 시험하시고 И Бог проверяет мою веру, испытывает в этом процессе. 내 믿음을 성숙하게 И 하시고 делает зрелой мою веру. 합격자를 통해서 И если я все это пройду, 하나님의 일을 하시는 거예요. Бог уже 하나님의 역사를 드러내시는 거예요. делает работу через меня, то есть проявляет свое действие через 하나님이 меня. 아브라함에게 계속해서 시험만 주신 거 아니거든요. Это не значит, что Бог без конца Аврааму давал только испытания. 이삭을 바치라고 하는 것은 마지막 시험이었어요. Это было последнее испытание, тест, да, чтобы принес он Исаака в жертву. 그 시험 이후에는 더 이상 시험하지 И после 않았습니다. этих испытаний больше Бог не испытывал 아브라함을 Авраама. 통해서 하나님의 역사가 드러났던 거예요. То есть Божье действие проявлялось через испытание Авраама. 하나님이 하시는 일이에요. Это то, что делает Бог. 모세를 40년 동안 광야에서 В пустыне 40 лет Моисей, 훈련시켰잖아요. да, Бог его воспитывал, обучал. 나이 80이 되니까 И когда ему стало 이제 80 자기 힘 лет, 다 떨어졌어요. когда своя сила вся ушла, 비로소 и 하나님이 모세를 불러서 наконец-то Бог 이스라엘을 призывает 애굽에서 구원하잖아요. Моисея, чтобы через него вывел израильский народ из Египта. 한 사람이 구원받으면 Когда один получает спасение, 구원의 기쁨이 있고 마음의 평안이 있고 есть радость от спасения, есть мир Божий внутри, 자원하는 심령이 и 있어요. добровольное сердце 주님을 появляется 위해서 ради 뭔가 하고 Господа. 싶어요. Хочется послужить, что-то сделать. 근데 내 기대와는 달리 Но в отличие от моих ожиданий, 첫 번째 во-первых, 힘 빼기가 있어요. 힘 빼기. нужно сначала, чтобы сила вот 내 힘을 다 отошла. 빼셔야 돼요. Бог должен все силы мои, чтобы 여러 가지 ослабились. 고난과 어려움이 온다고요. То есть я хочу сказать, что приходят разные трудности, скорби, 왜 내 힘을 испытания. 빼시는 거예요? Для чего Бог забирает у меня эту силу, мою 내 힘을 личную? 빼야 나를 нужно. 통해서 하나님의 능력이 나타날 거 아니에요. Чтобы Он должен забрать мою силу, чтобы вместо этого сила Божья явилась. 대표적인 사람 모세잖아요. И вот яркий пример – это Моисей. 자기 민족이 해당하는 거를 보고 애굽 사람을 죽였어요. Когда он видит, что несправедливо кто-то совершает над своим народом, он убил 자기 египтянина. 힘으로 자기 동족을 구원하려고 했잖아요. То есть он своей силой, да, он спасти хотел свой народ. 근데 살인자가 됐고 도망자가 Но он стал 됐잖아요. убийцем и стал беглецом. 광야 40년 동안 왕자가 목자가 목동이 돼가지고 И когда-то он был сыном принцессы, теперь он стал пастухом, 40 лет в пустыне. 생각해 보세요. Вот представьте, 아침에 양을 데리고 나갔다가 утром со стадом овец он должен выйти в поле, там, 해지면은 데리고 заходом солнца 들어왔다가 должен привести их обратно. 몇 년 동안요? И сколько лет этим он занимался? 40 년이요. 40 лет. 모세 힘 빼는데 Да. 40년 То 걸린 есть 40 лет 거예요. ушло у Бога на то, чтобы его личные силы ушли. 우리도 마찬가지예요. Наверное, то же самое 구원받는 힘 мы. 빼기가 있어요. 힘 빼기. У нас тоже после спасения есть вот этот процесс, когда мы должны 그 과정을 잘 освободиться 거쳐야 됩니다. от своей силы и должны успешно пройти этот путь. 자, 그래서 신앙생활에는 과정이라는 것이 분명히 존재합니다. Явно существуют процессы нашей духовной жизни. 그런데 영광스러운 결과는 애정이 돼 있어요. Но вот это как раз предопределена, вот это вот славный конец нам. 그럼 정리하면서 Хорошо, заключение хочу сказать. 우리가 하나님의 이끌림을 받고 구원을 받았고 То, что Бог привлек нас к себе, и мы получили спасение. 성령은 우리를 교회 가운데 두셨습니다. И Дух Святой поместил нас в церкви. 그렇다면 우리는 왜 여기에 존재하는가? Теперь вопрос, для чего мы тут существуем? 우리는 왜 여기 있는 거죠? Почему мы тут находимся? Для чего? 구원받고 천국으로 바로 갔으면 좋을 텐데 Было бы хорошо после получения спасения сразу попасть в Царство 왜 Небесное. 우리는 여기 남겨져 있는 А почему 걸까요? Бог оставил нас на этой земле? 다른 사람들을 Чтобы 이끌기 위해서요. привлечь других людей. 하나님은 우리를 거듭난 우리를 통해서 다른 사람을 이끄시기를 기뻐하신다 그 То есть Богу 말이에요. угодно через нас, да, чтобы через нас мы привлекали других людей. 이제는 우리를 통해서 이끄십니다. И теперь уже через нас Он привлекает. 내가 너희에게 이르노니 불의의 제물로 친구를 사기라. И говорю вам, в неправедном состоянии привлекайте себе, приобретайте друзей 그리하면 неправедно. 없어질 때 저희가 영원한 처소로 너희를 영접하리라. И когда у вас не будет чего-то, они привлекут вас в вечную обитель. 불의한 제물로 친구를 사기라. Неправедным имением привлекайте друзей. 네가 가진 приобретайте. 모든 것을 첫 번째 어디다 써야 되느냐? То есть то, что ты имеешь, да, вот самое,
Во-первых, на что ты должен потратить? 친구를 사귀라. На приобретение друзей. 어떤 친구요? Только каких друзей? 천국 친구요. Для Царства Небесного друзей. 천국 친구를 사귀라고요. 내가 가진 Да. 모든 것, Вот все, что я имею, вот этим, 내 재능, мои какие-то знания, то есть таланты, 내 작은 능력일지라도, способности, даже самые 내 маленькие, 시간, время свое, 내 물질, материальность 제일 свою. 먼저 어디다 쓰라고요? Прежде всего, на что должен потратить? 불의의 제물로 친구를 На 사귀라고 주님은 분명하게 이렇게 приобретение 말씀하셨습니다. неправильным способом друзей. Господь точно так говорит. 누가복음 14장에 잔치의 비유가 В 나오는데 14 главе от Луки там идет притча о пире. 처음 초대한 사람들은 저런 이유로 다 거절하고 무관심한 А 거예요. первые приглашенные люди, да, они приводили всякие доводы, проявляли вообще равнодушие, так и они отказались от приглашения. 유대인들 얘기거든요. Речь идет об иудеях. 유대인들이 거절하니까 이제 И 어떡하라고요? когда иудеи отклонили, теперь что нужно было делать? 사거리로 Пойти 나가가지고 на перекресток, 강권하여 내 집을 사람들을 이 강권해서 내 집을 посоветовать. 채우라. привести людей и заполнить дом. 사거리가 어디예요? А где это перекресток? 동서남북 온 перепутье. 세상으로 가가지고 То есть иди на север, юг, запад, восток, иди по всему миру. 이방인일지라도 И пусть они язычники еще, 가난한 자나 부자나 бедные, богатые, 권세자나 미약한 자나 имеющие власть, либо слабые, 몸이 아픈 자나 그렇지 않은 자나 больные, нездоровые. 누구든지 만나거든 강권해서 내 잔치자리 채우라. То есть с кем не встречаешься, да, прям насильно приводи их и наполни дом пира. 누구한테 채우라는 거예요? Кому нужно это было привести? Их привести. 주인의 종. Это рабам Господним, да? 우리는- Господина того. 우리는 사역으로 мы- 봤을 때 하나님의 종. Если по служению посмотреть, мы также рабы Божии. 신분으로 Слуги. 봤을 때는 하나님의 아들. По статусу-то мы дети Божии, сыновья Его. 그런 사람에게 И вот таким людям 큰 영광이 있을 거라 будет 그랬습니다. потом огромная слава. 바울은 이것 때문에 사역을 끝까지 달려갈 수 Вот 있었던 поэтому 거예요. Павел бежал на своем поприще, да, вот благодаря этому. Вот это его привлекало. 데살로니카 전서 2장 1 19절. Фессалоникийцам 2:19. 1 Фессалоникийцам, 2 глава, 19 стих. Давайте вместе читать. «Ибо кто наша надежда или радость, или венец похвалы? Не вы ли пред Господом нашим Иисусом Христом пришествие Его?» 자, 여기 보면은 주님 앞에 주님이 강림하시고 주님 앞에 우리가 나아갔을 때에 Когда Господь пришел, мы пришли к Господу, обратились к Нему. 지금 우리 소망이 뭐냐 그때 Вот сейчас надежда наша вот в Его пришествии какая будет? 기쁨이나 자랑의 면류관이 무엇이냐 그랬어요. Вот написано, кто наша надежда или радость, или венец похвалы? 면류관은 상급을 얘기하거든요. Венец, здесь имеется в виду награда. 누가 하나님께로부터 기쁨의 면류관, 자랑의 면류관을 얻을 거냐? Кто получит от Бога, да, вот это венец похвалы, радости? 우리 주 예수 앞에 너희가 아니냐? Не вы ли пред Господом нашим? 바울은 자기가 복음을 전해서 구원받은 사람들이 자기에게 면류관이 되고 기쁨이 되고 자랑이 될 걸 알았던 То есть 거예요. Павел знал о том, что когда он благовествует, люди получали спасение, вот эти люди станут радостью, да, и похвалой пред 지금은 Господом. 힘들지만 Пусть сейчас сложно, 기쁨의 면류관, Но- 자랑의 면류관을 얻게 될 것이다. но получит он потом венец похвалы, венец радости. 그 상이 얼마나 큰 것이기에 Настолько велика эта награда, 현재의 그 끔찍한 고난을 что 견뎌냈잖아요. Павел смог провести вот эти все тогда нынешние, да, вот эти трудности страшные, 빌립보서 скорби. 4장 1절. Филиппийцам 4:1. Страница 242. Читаем первый стих 4 главы. «Итак, братья мои возлюбленные и вожделенные, радость и венец мой, стойте так, Господи возлюбленные». 자, 나의 기쁨이요 면류관인 사랑하는 자들아 이렇게 Опять 되었어요. радость и венец мой, возлюбленные мои вожделенные. 바울이 역시 똑같은 얘기하잖아요. Опять то же самое говорит тут Павел. 자신이 복음을
전했고 Он благовествовал сам. 이로 말미암아 구원받은 형제들은 И братья, благодаря его благовестию, получившие спасение, 바울은 귀하게 여겼는데 Насколько 그들을 사모했는데 их ценил, да. Он, 있는 곳이 달라도 хоть и находился в другом месте, стремился к ним. 그들을 생각하면 Но когда думает о них, 그들이 나의 기쁨이었다. он говорит, что вы являетесь радостью моей. 여러분에게 기쁨이 되는 형제가 있습니까? Есть ли у 이처럼? вас, вот так же, как у Павла, есть ли у вас братья и сестры, которые стали бы для вас радостью? 그냥 기쁨으로 끝나는 게 И 아니에요. не только заканчивается радостью, но и 그 다음에 멸류관이라 그랬죠. написано 멸류관. «венец мой». 하나님께 큰 상급과 영광을 받게 될 То есть 것이다. он получит да, огромную награду и радость. 구원받은 나로 인해서 구원받은 그 사람 자체가 멸류관이 되고 То есть вот те люди, которые через меня получили спасение, они становятся венцом для меня. 하나님께로도 큰 영광을 받게 될 것이다. 아니, 상급을 받게 될 И 것이다. перед Богом я получаю огромную награду и славу. 우리는 하나님에게 이끌렸고 Итак, Бог привлек нас к себе. 이제 А теперь, 우리는 мы теперь, 우리를 통해서 하나님은 사람들을 이끌기를 원하시는데 то есть Бог желает, да, чтобы через нас привлекались другие уже люди. 그렇게 이끌림을 받은 사람들이 주 안에 있다면 И если в Господе есть такие люди, привлеченные мною, 훗날 주님 앞에 섰을 때 когда я предстану перед Господом в будущем, 나의 자랑이 되고 они станут моей радостью, 나의 기쁨이 되고 моей похвалою 내 멸류관이 될 и 것이다. станут моим венцом. 보상이 주어질 것이라는 То 얘기를 есть 하고 있는 겁니다. награда мне будет, вот о чем говорится. 우리는 놀라운 일을 눈앞에 두고 있어요. И поэтому 사실은. перед нами, перед нашими глазами нечто удивительное 우리가 아무 есть. 목적도 없이 그냥 전도하자 이렇게 말하는 거 То есть 아니거든요. мы же не говорим без всякой цели, просто благовествуем и благовествуем. и всё. 여러분이 전도를 해서 수많은 사람이 구원을 받아도 Даже если через вашу благую весть огромное количество людей получит спасение, 교회와 개인은 기뻐할 수 있지만은 церковь и каждый человек может радоваться об этом, 어떤 보상도 해줄 길이 없어요. но награду-то вы не получите от них 하나님은 никакую. 다르셔요. А Бог другой. 주님 강림하실 때에 Когда придет Господь пришествие Его, 합당한 멸류관으로 우리를 영광스럽게 하실 것이다. соответствующий венец мы получим и будем в славе. 주님이 오셨을 때 아주 놀라운 잔치가 될 거예요. 놀라운 잔치. Просто удивительный пир да, вот, откроется пришествие Господа. 아주 시끄러울 거예요. Очень шумно, наверное, будет. 주 앞에서 서로 기뻐하고 서로 자랑하고 서로 Представляете? 멸류관을 자랑하고 Все будут радоваться, хвалиться, своим венцом будут хвалиться перед Господом. 세상의 어떤 축제보다도 더 기쁘고 Это 영광스러운 будет 그런 самый 모습일 радостный, 거예요. наверное, праздник, чем любой праздник на этой земле. 상상해 보세요. Представьте 그 только. 안에 내가 있다. И там я буду находиться среди них. 그러니까 이 땅에서는 Поэтому на этой земле 하나님이 내게 맡기신 그 일을 하는 것이 맞는 겁니다. будет правильно, я буду делать то, что Бог мне верил. 곧 머지않아서 Вот скоро у нас 2주 뒤에 올해 첫 через 2 번째 недели 복음 전하는 전도 будет 집회 있습니다. первый в этом году библейский семинар. 다른 말로 하면 천국의 잔치라고 말할 Другими 수 словами, 있습니다. можно сказать, что это пир Царства Божьего. 천국으로 초대하는 거예요, Вот, то есть вы 사람들을. людей приглашаете в это Царство Божие. 남겨진 시간이 얼마이든지 간에 Независимо от того, сколько времени осталось, 최선을 다해서 전도합시다. давайте приложим все усилия, будем благовествовать, приводить на семинар. 산을 넘는 자의 발이 아름답다 그랬어요. Вот как написано, как прекрасные ноги, благовествующий мир, который переходит через горы. 스마트폰으로 전도하지 마시고 Не будем благовествовать через смартфоны свои, 전화로 전도하지 да, 마시고 не через телефоны будем 발로 благовествовать. 직접 가세요. 발로 Своими 직접. ногами непосредственно находим человека, встречаемся. 그것이 최고의 방법입니다. Это лучший способ. 최고의 방법을 лучший 사용해야 하는 способ. 것이 더 좋잖아요. Это намного лучше использовать лучшие способы. 그리고 И 새해 처음부터 в новом году, уже с самого начала, 우리가 새로운 마음으로 с новым сердцем, 이 집회에 모두가 참석해야 все 됩니다. мы, сидящие тут, безусловно, должны участвовать в 시간이 библейском 얼마가 семинаре. 남아 있습니다. Сколько-то времени еще осталось. 같이 기도하시고 Будем вместе подвязаться молитве. 같이 힘쓰시고 Приложим все усилия 혼자 하지 совместно. 마시고 Одни не делайте. 혼자 힘들면 Если тяжело вам одному, 기도 부탁하시고 хотя бы попросите, чтобы помолились. 실제로 어떤 물질적이거나 어떤 시간적인 필요가 있다면은 Если нужно будет 부탁하셔요. пожертвовать чем-то материальным, 기꺼이 временем, 연합하고 협력하고 동역해야죠. просите, и тогда с удовольствием присоединяться, потрудиться с 아무개 вами. 복음 전하려고 하는데 Вот я хочу кому-то благовествовать. 뭐 이것 좀 도와주세요. 저것 좀 Помогите в этом, 도와주세요. помогите в том. 나를 위해서 그런 부탁을 하겠습니까? Вы же не за себя это просите, не 복음 за 때문에 себя. 그 얘기하는 거잖아요. 무슨 благовестия. 자존심이 Да. 상하는 일이에요, 그게. Поэтому никого не должно задевать самолюбие там. 그런 부탁 받으면 기쁜 마음으로 동역하는 Да. 거죠. И 동행하는 если вы 거죠. обращаетесь с такой просьбой, с радостью,
участвуйте. 그것이 우리에게 면류관이 될 Это все 겁니다. превратится потом в венец. 그래서 정말로 주님 강림하실 때에 А когда уж действительно будет пришествие 우리가 Господа, 참으로 мы бы, наверное, 큰 기쁨 가운데 그 자리에 хотелось 서 있기를 бы, 바랍니다. желая, чтобы 우리 вы 모두가 действительно все находились в радости в этом месте. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь. 저희들 십자가의 피로 구속하시고 천국의 소망을 주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что кровью пролитой на кресте Ты искупил нас и даешь нам жить, уповая на небесное Царство. 언젠가 복음으로 저희를 이끌어 주심을 감사합니다. Благодарим, что когда-то Ты привлек нас к себе через благую весть. 이제 이 복음을 통해서 다른 사람도 저희를 통해서 이끌림을 당하도록 은혜 베풀어 И дай эту 주시옵소서. благодать, используй нас, Господь, чтобы через эту благодать, через нас и другие люди были привлечены к Тебе. 가까운 집회를 통해서도 주님이 우리 가운데 계시고 역사하셔서 주님을 보여주시옵소서. Также, Господь, пребывай в этом ближайшем библейском семинаре, пребывай с нами и действуй, покажи свои действия. 우리의 신앙을 더욱더 성숙하게 하는 집회가 될 수 있도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, чтобы через этот библейский семинар мы еще стали зрелыми в вере нашей. 오늘 남은 시간도 주 성령께서 주장해 И Духом Святым, 주시옵소서. Господь, веди до конца этого дня. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 Во 기도드립니다. имя искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘.